И давайте просто поднимем свои руки, мы будем молиться, будем благодарить Господа. Будем благодарить за то, что Он есть. Не потому, что Он где-то исчезает. Нет, Он никогда не исчезает. Он всегда есть. Но мы благодарим за то, что мы имеем это осознание, что Бог есть у нас. Аминь. Мы имеем это осознание. Знаете, когда оно теряется у тебя, это опасное время. Всегда, как Давид говорил, видел я пред собой Господа. Не потому, что мы физически его видим, но потому, что ты ходишь с этой уверенностью внутри себя, что я вижу тебя постоянно, я постоянно хожу перед тобою. Это то, что очень важно для каждого из нас. Ходить с осознанием, что ты с Богом. Ходить с пониманием, что ты с Богом. И на всяком месте, где бы ты ни находился, иметь это осознание, что я не один, я с Богом. Я не один, я не оставлен или же не оставлена. Я с Богом. У меня есть Бог. Аминь. Нету ничего лучшего, нету ничего ценнее, чем это осознание. И никогда не позволь никому и ничему убрать это осознание у тебя. Не позволь никому и ничему убрать это осознание у тебя. Осознание того, что я хожу перед Богом, что у меня есть Бог, что я не один, я не одна, я не оставлен или я не оставлена. Аминь. Поэтому давайте просто вместе поблагодарим этого Господа. Поблагодарим Его за то, что Он хранил нашу жизнь. Поблагодарим, что Он излил на нас свою милость. Поблагодарим за то, что Его благодать достаточно в твоей жизни. Поблагодарим за то, что Он оберегает тебя. Он дал тебе возможность сегодня встать. Он исцеляет твои недуги. Он прощает твои беззакония. Поблагодари за то, что просто Он у тебя есть. Есть причина. Я не говорю, есть повод. Есть причина. Потому что Он твой Творец. Аминь. Повод – это одно благословение. Второе благо, есть повод благодарить. Нет. Благодарить за причину. Потому что Он мой Творец. Аллилуйя. Господь Бог, мы превозносим Твое имя. Господь, мы стоим в Твоем присутствии. Господи Боже, человеколюбивый. Господи Боже, который сердца видит. Господи Боже наш, который испытывает внутренность человека. Господи Боже наш, спасибо Тебе. О, Господь, мы благодарим Тебя. О, Господь, мы благодарим Тебя, что Ты здесь. Ты в Твоем доме. Это Твой дом. Это Твой дом, Господи Боже. И мы, Твой народ, в смирении предстоим пред Тобою. Мы в глубоком смирении, Господь, в наших сердцах. Хотим сказать спасибо, что Ты хранишь нас. Мы хотим сказать спасибо за наших детей. Спасибо, Господь, за наших родственников, за наши семьи. Спасибо, Господь, что Ты оберегаешь нас. Спасибо, что Ты заботишься о нас. Господи, но самое важное, спасибо за Твое спасение. Да, Господь, на кресте, Господь Иисус, Ты приобрел для нас спасение. Ты совершил это искупление на кресте. Ты совершил искупление всего человечества на кресте. И однажды по Твоей милости мы сказали да этому искуплению. Однажды по Твоей милости, Господь, мы ответили на Твой зов. Мы верим тому, что говорит Твое Слово. Мы не верим обстоятельствам. Мы не верим тому, что пытается нас навязать дьяволу. Но мы верим тому, что говорит Писание. И Писание говорит нам, что мы во Христе Иисусе имеем победу. Писание говорит нам, что во Христе мы избавлены.
Мы избавлены. Мы избавлены, как птица из ловящей сети. Сеть расторгнута, и мы избавлены. Благодарим Тебя, Господь, за избавление, которое мы имеем во Христе Иисусе. Ну послушайте, Библия говорит, если бы не Господь был с нами. Послушай, Господь, Он с тобою. Аминь. Господь с тобою. Имей это откровение. Пусть ничто тебя не удручает. Пусть тебя ничто просто не как плита над тобою. Нет, нет, нет. Ты избавлен. Убери это из своего разума и прими ту свободу, которую Христос дарует себе сегодня. Ты призван к свободе. Ты призван к свободе. Аминь. И мы сразу будем прославлять, поэтому мы благословим наших детей во имя Иисуса Христа из Назарета. Пусть Бог благословит и хранит вас. Аминь. Будем ставить Бога сразу. Что перед тобой, Бог, нам не нужно лицемерить. Нам не нужно казаться лучше. Бог, мы просто можем приходить к Тебе, такие, какие мы есть. Иногда слабые, иногда грешные. Просто, Господь, растоптанный своими проблемами. Но Ты, Отец, Ты поднимаешь каждого из нас. Ты принимаешь, Ты очищаешь, Ты наполняешь своей любовью, своим миром, Бог. Ты омываешь наши грехи. Спасибо Тебе, Отец, что мы Твои дети, что Ты наш драгоценный Папа. Слава Тебе. Снова я в объятиях Твоих. Кто еще так может любить меня, как Ты? Да, Ты здесь. Кто может сравниться с Тобой, вечный, всемогущий, святой Иисус? И даже если устану в пути, Ты дашь силы мне идти. И в темную ночь, когда трудно найти мне Тебя, Ты держишь за руку меня. Святый, святый Господь, вселенная Тебе поет. Святый, святый Господь, вся земля Тебя возносит. Бог святый, святый Иисус. Поют сердца Тебе хвалу. Святый, святый Иисус, воздаю всю честь Тебе одному. Ты здесь. Кто еще так может прощать, милостью Своей окружать меня, как Ты? Да, Ты здесь. Забираешь страх мой и боль. Я хочу всегда быть с Тобой, Иисус. И даже если устану в пути,
не идти. И в темную ночь, когда трудно найти мне тебя, ты держишь за руку меня. Святый, святый Господь, вселенная тебе поет. Святый, святый Господь, вся земля тебя возносит. Бог святый, святый Иисус, пою сердца тебе хвалу. Святый, святый Иисус, воздаю всю честь тебе одному. Вся честь тебе, Господь. Ты святой. Ты святой Бог. Вся честь тебе, вся хвала, все поклонение, вся слава. Аллилуйя. Приветствую каждого из вас. Je salue chacun d'entre vous, Кто на этом месте. vous qui êtes dans cet endroit. Мы в Доме Божьем. Nous Аминь. sommes dans la maison de Dieu. Это то Amen. место, где мы собираемся, где мы изучаем истину все вместе с вами. C'est la maison là où nous rencontrons, là où nous étudions la vérité, И где на самом деле мы учимся où nous apprenons практическому христианству. et nous apprenons le côté pratique du christianisme. Аминь. Amen. И сегодня я также буду говорить с вами, завершая тему о посте. Aujourd'hui, je vais partager avec vous en continuant sur le thème sur le jeûne, Важность поста и молитвы. l'importance du jeûne et de la prière. Вот важность поста и молитвы. L'importance du jeûne et de la prière. Мы с вами уже говорили, первый день мы говорили о том, что такое пост, какие виды поста бывают, когда, сколько дней. То есть мы рассматриваем все эти детали. Au début de l'enseignement, le premier thème, nous avons parlé du jeûne en général concernant le temps qu'il faut passer dans le jeûne, les jours. И также какие типы поста, так можно выразиться, существуют. Nous avons également parlé des différents types de jeûne. И второй день мы говорили о том посте, который Богу угодно. Et après, nous avons parlé du jeûne auquel le Seigneur prend plaisir. Это было прошлое воскресенье. И C'était сегодня le dimanche passé. будем говорить о том, о важности поста и молитвы. Aujourd'hui, nous allons partager sur l'importance du jeûne et de la prière. На самом деле, когда мы читаем Библию, Et quand nous lisons la Bible, мы можем видеть, что пост неразрывно связан с молитвой. nous pouvons voir que le jeûne est relié avec la prière. Пост неразрывно связан с молитвой. Le jeûne est toujours relié avec la И prière. в книге Неемии 1:4 Dans le livre de Néhémie 1, 4, написано, Неемия говорил, что он постился и молился пред Богом Небесным. Néhémie disait qu'il a jeûné, il a prié devant le Seigneur. И в книге Даниила также, Dans le livre de Daniel également, 9:3, le chapitre 9, le verset 3, написано такие слова, это слова Даниила. ce sont les paroles de Daniel. Обрати лицо свое к Господу Богу с молитвой и молением в посте. Il disait, tourne ta face vers le Seigneur dans la prière et dans le jeûne. Аминь. Amen. Это был Даниил 9:3. C'est Daniel 9, 3. Поэтому, когда мы смотрим в Библию, в историю израильского народа, Voilà pourquoi quand nous regardons dans la Bible, dans l'histoire du peuple juif, и мы видим, что он очень часто постился. nous voyons qu'ils étaient souvent dans le jeûne. И эти посты, это были связаны иногда, это был Бог просил, иногда люди брали пост сами. Et ces jeûnes étaient parfois l'inspiration de la part du Seigneur, ou bien ce sont des personnes qui prenaient la décision de jeûner.
jeûner. И в Новом Завете также мы видим, что есть примеры, когда люди постились. Et nous voyons également dans le Nouveau Testament, il y a des exemples là où les personnes prenaient le jeûne. И мы с вами не случайно мы названы христианами, Et ce n'est pas un hasard que nous nous appelons des chrétiens. то есть подобны Христу. Ça veut dire que nous sommes conformes, nous sommes comme le Christ. То есть те люди, которые стараются жить так, как жил Иисус Христос. Ce sont les gens qui essaient de vivre comme vivait Jésus-Christ. И мы читаем в Библии, что Иисус постился. Et nous lisons dans la Bible que Jésus jeûnait. Он 40 дней, по крайней мере, то, что приведено, 40 дней он постился. Il a jeûné 40 jours, c'est écrit dans la Bible. И в Нагорной проповеди в Матфея 6 главе Dans les Béatitudes, Matthieu, le chapitre 6, Иисус говорил также о посте. Jésus a également parlé du jeûne. Он говорил о том, что он говорит такую фразу произнес: когда вы поститесь. Il disait ce genre de phrase, quand vous jeûnez. То есть, другими словами, Иисус как бы не ставил под сомнение тот факт, что люди будут поститься. Et de l'autre côté, Jésus ne met pas entre parenthèses du fait que les gens doivent jeûner. То есть, он говорит, что если вы поститесь, он Il ne говорит, dit когда pas вы si поститесь. vous allez jeûner, il dit quand vous allez jeûner. Аминь. Amen. То есть, другими словами, он подразумевает, что люди будут поститься. Et d'autres manières de comprendre ce passage, il veut dire, il pense et il sait que les gens vont jeûner. Но он просто обратил внимание, желательно, как вам желательно находиться, в каком состоянии вы должны быть, когда вы это делаете. Il a juste attiré l'attention dans quel état vous devrez être quand vous jeûnez. Он обратил внимание, что если в Ветхом Завете пост очень был связан со внешней частью, Et il a ici attiré l'attention que si dans l'Ancien Testament, le jeûne était relié avec l'extérieur, comment la personne apparaissait devant les gens, то в Новом Завете Иисус как бы говорит, что пост, который нужен Богу, это пост, который прежде всего он внутренний, то есть внешний, постарается по максимуму, чтобы люди даже не заметили, что у тебя пост. Et ici, Jésus dit dans le Nouveau Testament, le jeûne auquel le Seigneur prend plaisir doit être au maximum de l'intérieur. Faites de telle sorte que les gens ne sachent même pas que vous êtes dans le jeûne. То есть это внутренняя работа, которая происходит внутри тебя. Et c'est un travail qui se fait à l'intérieur de toi quand tu jeûnes. И Иисус говорит, что люди, которые так будут поститься, обращая внимание на внешний вид, они уже получают свою награду. Et le Seigneur dit que les gens qui vont jeûner, qui vont montrer à tout le monde qui sont en train de jeûner, de cette façon, ils reçoivent déjà leur récompense. И награду, которую они получают, это, конечно, награду от людей. Когда люди говорят: вау, молодец, вот. Именно эту награду в основном они получают. Et la récompense que donne par le Seigneur ici est la récompense que vous allez recevoir des gens qui vont dire: waouh, vous êtes en train de jeûner. C'est cette récompense dont il parlait. Но Иисус говорит, что когда ты постишься, то есть умой, там, сделай хорошую прическу, я не знаю, там, духи, там, побрызгай, все, что, то есть, один красиво, все, то есть, постарайся, чтобы люди не заметили по твоему внешнему виду, что ты постишься. Jésus disait que quand tu es dans le jeûne, tu peux te laver, tu peux te parfumer, tu peux te coiffer, tu dois bien t'habiller. Fais tout ce que tu peux faire pour que les gens ne puissent pas réaliser que tu es dans le jeûne. То, что было очень сильно отличительно от того, что было в Ветхом Завете, где люди должны были заметить, что ты постишься. Ce qui était vraiment différent de ce qui se passait dans l'Ancien Testament, là où les gens devraient remarquer que tu étais dans le jeûne. Amen. Amen. Поэтому мы можем, так как мы являемся христианами, то мы должны делать то, что делал Иисус Христос, по крайней мере, стремиться к этому. Voilà pourquoi, comme nous nous appelons des chrétiens, nous devons faire comme faisait Jésus-Christ, nous devons faire le maximum pour copier ce que lui faisait. Мы же христиане, амин. Nous sommes des chrétiens. Подобно Amen. Христу. Nous sommes des gens qui sont conformes au Seigneur, à Christ. Значит, мы также можем поститься. Ça veut dire que nous également, nous pouvons jeûner. Не вынуждают в Библии, чтобы ты должен поститься, нет. La Bible ne t'oblige pas à jeûner. Но она показывает необходимость. Elle montre quand même l'importance, la nécessité. Необходимость и важность поста. La nécessité et l'importance du jeûne. Амин. Amen. Амин. Amen. Поэтому сегодня мы с вами рассмотрим Voilà pourquoi aujourd'hui nous allons voir avec vous некоторые библейские причины, почему нам с тобой желательно. Nous allons regarder certains principes bibliques qui font à ce que nous avons besoin de jeûner avec toi. Амин. Amen. Во-первых, пост и молитва, оно нужно
себе мне в нашей личной жизни. Dans notre vie personnelle, toi et moi, nous avons besoin du jeûne et de la prière. Если мы с вами откроем Евангелие от Матфея, 9 главу, Si nous ouvrons l'évangile de Matthieu, le chapitre 9, хорошо, я просто расскажу эту историю. Хорошо, 9 глава, nous voyons с 14 стиха. le chapitre 9 à partir du verset 14. Тогда приходят к нему ученики Иоанновы и говорят: почему мы и фарисеи постимся много, а твои ученики не постятся? И сказал им Иисус: могут ли печалиться сыны чертова брачного, пока с ним жених? Но придут дни, когда отнимется у них жених, и тогда будут поститься. Alors les disciples de Jean vinrent auprès de Jésus et dirent: pourquoi nous et les pharisiens jeûnons-nous, tandis que tes disciples ne jeûnent point? Jésus leur répondit: les amis de l'époux peuvent-ils s'afficher pendant que l'époux est avec eux? Les jours viendront où l'époux sera enlevé, et alors ils jeûneront. Аминь. Аминь. Итак, Иисус, то есть пришли, как бы упрекнули, почему твои ученики, мы и фарисеи постимся, но твои ученики что-то они на веселее, то есть что они не постятся. Что происходит? Почему? Voilà pourquoi les disciples sont venus voir Jésus pour leur dire: pourquoi nous jeûnons et les pharisiens jeûnent, mais tes disciples ne jeûnent pas? Иисус ответил очень дал им правильный ответ. Jésus a donné une réponse qui était véridique. Он говорит: фактически, пока я здесь с ними, физически здесь на земле, им пост не очень нужен, потому что я здесь с ними, я жених. Они радуются моим присутствием. Il dit que le fait que je suis là, je suis l'époux, je suis encore sur la terre, ils n'ont pas besoin de jeûner parce qu'ils doivent être dans la joie que je suis avec eux. Конечно, это такой грань, когда если более глубоко пойти в этом стихе, это когда речь идет именно о свадьбах у евреев, да, но есть определенные традиции, но мы не в этом, мы говорим о посте. Et si nous allons un peu en détail dans ce passage biblique, on parle du mariage dans le peuple hébreu, dans leur tradition. Иисус говорит: они не будут это делать. Jésus dit qu'eux, ils ne vont pas le faire Сейчас. maintenant. Но придут дни, когда меня не будет, тогда они будут поститься. Jésus dit qu'il y aurait un temps quand je ne serai pas là, eux, ils vont jeûner. И это время, это сейчас, в это время. Et ce temps, c'est maintenant. Ce Когда temps. Иисуса физически, его нету сейчас с нами, он вознесся. Et quand Jésus n'est pas physique avec nous, il a été déjà enlevé. И это время как раз нам сейчас нужно поститься. То есть придет это время, когда меня не будет, тогда они будут поститься. Il disait qu'il y aura un temps quand je ne serai pas. Dans ce cas, eux, ils vont jeûner. Аминь. Аминь. Это важно, чтобы ты и я, мы понимали эти вещи. C'est très important que toi et moi, que nous comprenions ces choses. Потому что пост помогает тебе в формировании своего внутреннего человека. Parce que le jeûne favorise la formation de ta personnalité intérieure. Пост помогает твоему духовному становлению. В истории церкви в первом веке христиане постились 2 дня, по средам и по пятницам. Et vous savez, dans l'histoire de l'Église, les chrétiens, ils jeûnaient 2 fois. Это как бы из истории церкви. В первом веке они 2 дня с постоянства они постились. Et c'est dans l'histoire de l'Église, c'est 2 jours que les chrétiens devaient jeûner. Поэтому это просто показывает, насколько это важно. Ça montre comment c'est important ce thème. Но, к великому сожалению, в наши дни это одно из тем, которые христиане более и более пренебрегают. Malheureusement, nous remarquons que les chrétiens, ce sont ceux qui ne portent pas attention au jeûne. Некоторые не постятся, D'autres ne jeûnent pas. не потому, что они хотят, просто они об этом не понимают важность, зачем оно надо. C'est pas parce qu'ils ne savent pas, c'est parce qu'ils ne savent pas c'est quoi l'importance de jeûner. Некоторые не видят в этом какую-то важность в этом. Il y a d'autres qui ne voient pas l'importance dans le fait qu'il faut jeûner. Но послушайте, если мы хотим состояться как христиане, Vous savez, si nous devons nous réaliser comme des chrétiens, нам нужно будет научиться поститься. nous devons apprendre à jeûner. Иисус постился, Jésus a jeûné, апостол Павел постился. l'apôtre Paul a jeûné. То есть мы видим, это примеры, это люди, которые нас являются образцами. Ce sont des exemples, ce sont des personnes qui sont pour nous comme des exemples. Павел говорит: подражайте мне, как я Христу. Paul disait qu'il faut me copier comme je le fais pour le Christ. Значит, если он подражал даже в постах, мы должны подражать ему в этом также. Et ça veut dire que s'il le faisait dans le jeûne, nous devons également le faire. Аминь. Amen.
Amen. Amen. Поэтому пост нужен Voilà pourquoi le jeûne, в on en a нашей besoin личной жизни как христиане. dans notre vie personnelle comme chrétien. Неемия также постился. Néhémie, nous voyons, il a également jeûné. Я просто, кто записывает, просто Неемия 9, 1, 3. Le livre de Néhémie, le chapitre 9, le verset 3. Amen. Amen. И когда ты и я, мы постимся, Quand toi et moi nous jeûnons, это не просто отказ от пищи для достижения духовной ce цели. n'est pas juste le refus de prendre de la nourriture pour arriver à des objectifs spirituels. Пост должен сопровождаться молитвой. Le jeûne doit être accompagné par la prière. Амен. Amen. Пост сопровождается молитвой. Le jeûne s'accompagne par la prière. И я понимаю, что ты мне скажешь: Je comprends que tu me dirais, пастор, я работаю. pasteur, mais Это moi je время. travaille. И как же мне быть? Comment je veux faire? Знаете, иногда мы с вами, мы фактически остаемся голодными из-за суеты какой-то день. Мы даже из-за того, что много вещей мы делаем, мы не постимся. Но из-за суеты мы даже не смогли покушать. Мы только потом в конце дня замечаем это. Parfois, il arrive, toi et moi, qu'on ne mange pas parce qu'au travail, on est tellement occupé qu'on n'a même pas pris le temps d'aller manger. Et à la fin de la journée, on comprend qu'on n'avait pas mangé. Никто не умирает. Mais personne ne meurt. Но когда речь идет о посте, Mais quand on parle du jeûne, сразу же у automatiquement, нас все болезни, nous avons maintenant toutes les maladies, организм, все, что L'organisme. только есть, tout ce que nous avions приходит на ум. viennent maintenant au niveau Как я de просто notre вижу, intelligence. как я падаю в обморок. Je vois seulement comment je vais tomber. Я просто вижу, что в час дня точно я упаду. Je vois juste à 13h, je vais tomber parce que je n'ai pas mangé. То есть, знаете, мы должны понимать, что наше тело, оно же не хочет поститься. Nous devons comprendre que notre corps, il ne veut pas jeûner. Поэтому, как только слово пост появляется, Voilà pourquoi quand le mot jeûne arrive, он тебе поднимает столько причин для того, чтобы не поститься. il soulève en toi beaucoup de choses qui feront que tu n'as pas besoin de jeûner. Амен. Amen. Амен. Amen. На самом деле, мы должны этому научиться. Nous devons l'apprendre. Пост должен быть у тебя. Tu dois avoir un temps de jeûne. Конечно, если есть какая-то болезнь, и тебе нужно будет какое-то лекарство принимать, тогда ты можешь сделать как пост Даниила, то есть что-то, фруктом что-то кушать, чтобы там лекарства брать и так далее, понятно. Bien sûr que si jamais tu as une maladie, bien que tu es malade, tu dois prendre un jeûne comme le jeûne de Daniel. Tu prends des fruits, des légumes partiels. Ну, научись Mais этому. tu dois apprendre à jeûner. Амин. Аминь. Но если совсем твое здоровье, ничего тебя этому не запрещает, кроме только что плоть не хочет быть голодной, Si par rapport à ta santé, il n'y a pas quelque chose qui peut t'interdire le jeûne, sauf que le corps ne veut pas jeûner, ты скажешь: пастор, я работаю, мне так тяжело, на моей работе работаю. tu Тяжело. diras, pasteur, moi je travaille dans mon travail, si je ne mange pas, ça sera difficile pour moi. Но я же понимаю, что у кого-то спроси, у каждого его работа самая тяжелая всегда. Si je demande à chacun d'entre nous, chacun va dire que son travail c'est le plus dur. Ну так оно и есть. C'est ça la У vérité. каждого самое тяжелое. Поэтому, Pour chacun, son travail c'est celui знаете, qui est le plus я dur. всегда думаю, что самая тяжелая работа, наверное, это у мамы с детьми. Je pense que le travail le plus dur, c'est le travail de maman avec les enfants. Честно. Ça, c'est en vérité. Знаете, когда тебя как муж оставляют с детьми на день, Comme mari, quand on te laisse une journée avec les enfants, после 3 часов ты взмаливаешь: Господи Боже, когда он уже вернется? après 3 heures, tu commences à prier, Seigneur, quand est-ce que ma femme va revenir? И когда она приходит, ты такой добрый: дорогая, ты пришла. Et quand ta femme revient, tu deviens tellement gentil. Ma chérie, tu es revenue. На самом деле, мы всегда думаем, что наша работа самая тяжелая, самая. Nous pensons toujours que notre travail, c'est le plus dur, c'est le plus dur. На самом деле, каждая работа, она тяжелая по-своему. Mais bien sûr que chaque travail est dur par rapport à son Ты concept. скажешь: я физически работаю, поэтому много тружусь. Ты Много мне директ. нужно энергии, я много должен есть. Tu dis que mon travail est relié du côté physique. J'ai besoin d'énergie, j'ai besoin de manger. А вообще наука показана, что более сложная работа, которая здесь. Vous savez, la science a démontré que le travail qui est le plus dur, c'est le travail qui est relié avec l'intellect. L'intellect. Я не говорю, что я там не пренебрегаю, я просто говорю то, что как наука говорит. Je ne dis pas que je néglige les travail, mais je veux seulement dire ce que dit la science. Поэтому мы можем найти, попаститься. Voilà pourquoi Мы должны научить нашу плоть подчиняться духу. nous devons apprendre notre corps à respecter la décision de l'esprit.
И хорошо, пастор, я буду поститься. А как молиться? Я же все время работаю. Oui, pasteur, oui, je vais jeûner, mais comment je vais prier? Je travaille tout le temps. Скажите мне, ни у кого-то из вас еще не была такая ситуация, что ты перед людьми или перед ситуацией, ты молишься внутренне, ты даже слова не произносишь? Dites-moi, il ne vous est jamais arrivé une situation que devant les gens, devant une certaine situation, que tu pries intérieurement sans prononcer les mots. Есть люди, ну, ты, понимаешь, ты молишься, они не понимают, ты сам не говоришь, подождите, Иисус, благодарю тебя, ты это не говоришь. Tu te retrouves devant les gens, tu pries à l'intérieur, mais il t'arrive jamais de dire à tout le monde, arrêtez, moi je prie Jésus. Другими словами, ты D'autres mots, можешь tu peux. держать пост и внутренне, время от времени молиться, внутренне. Tu peux prendre le Если jeûne. ты не можешь, ну, как, уединиться. Tu peux prendre le jeûne et à l'intérieur, tu peux de temps en temps être soutenu par la prière, même si tu ne peux pas prendre un temps pour aller prier. И минимум, если у тебя работа позволяет иметь перерыв, когда обычно ты кушаешь, это время, давай этому духовное. Le minimum, quand ton travail te permet d'avoir une récréation, le temps d'aller manger, c'est le temps que tu Ты devrais можешь это utiliser pour время la prière. помолиться, ты же не кушаешь. То есть тогда это время, твое законное время, перерыв, возьми это, помолись. Я видел, извините, когда работал в сервисе клиентель мусульмане, когда время у них было, они просто, как, востребовали у руководства отдельный зал, свободный, который был у них, они востребовали, потому что мы будем молиться. И когда у кого-то перерыв, они просто туда ходили, молились. Et j'ai vu dans mon travail, quand je travaillais par le passé, il y a des musulmans, au moment de la récréation, ils exigeaient au directeur d'avoir une salle pour aller prier. Et quand ils avaient leur récréation, ils partaient prier. Они молились, Ils priaient. и они работали. Et ils travaillaient également. Поэтому, знаете, это не причина, чтобы не поститься. Мы должны научиться поститься и молиться. Voilà pourquoi ce n'est pas la raison de ne pas jeûner. Nous devons apprendre à jeûner et à prier. Просто прими решение. Juste prends la décision. Аминь. Amen. Конечно, я уже сказал, если какая-то болезнь есть, понятно, ты можешь взять какой-то, ну, такой легкий пост, Bien sûr, j'ai déjà dit que s'il y a une maladie, tu peux prendre un jeûne partiel. что-то кушать. Tu peux manger quelque chose. Опять, легкость этого поста от тебя зависит. Никто же не будет взвешивать, что ты кушаешь. Le fait que le jeûne sera partiel dépend de toi, parce que personne ne viendra mesurer comment il est partiel chez toi. Поэтому это легкость, ты должен, то есть, все равно кушать, но так, чтобы ты чуть-чуть чувствовал, чуть-чуть какой-то голод был. То есть ты не должен кушать так, что, если у меня же пост такой парсель, поэтому я буду так. Нет. Кушай, но ты должен как-то чувствовать какой-то голод, то есть твое тело должен как-то чувствовать. Dans la partialité de ton jeûne, tu dois manger, mais il doit avoir une famine, une faim au niveau de ton corps pour sentir que tu es dans ce jeûne partiel. Amen. Amen. Итак, И вот. первый мы говорим, что пост для тебя, ну, то есть для нас лично, в нашей личной жизни. Nous avons parlé du jeûne qui est important pour notre vie personnelle. И также пост мы берем, это для выражения покаяния и возвращения к Богу. Et nous prenons également le jeûne quand nous nous repentons et nous prenons la décision de repartir vers le Seigneur. Amen. Amen. И тут есть места Писания много, но я могу взять, допустим, возьмем Иаиль, вторую главу. Nous pouvons prendre Joël, le Вторая chapitre 2, глава, le chapitre 2, 12 по 19. le verset 12 au verset 19. Но и ныне еще говорит Господь, обратитесь ко мне всем сердцем своим в посте, плачьте плачьте и рыдание, раздирайте сердца ваши, а не одежды ваши, и обратитесь к Господу Богу вашему, ибо Он благ и милосерд, долготерпелив и многомилостив, и сожалеет о бедствии. Кто знает, не сжалится ли Он, и не оставит ли благословение хлебного приношения и возлияния Господу Богу вашему? Вострубите трубой на Сиону, назначьте пост и объявите торжественное собрание. Соберите народ, созовите собрание, пригласите старцев, соберите отроки и грудных младенцев. Пусть выйдет жених из чертога своего и невеста из своей горницы. То есть, другими словами, нет исключения. Я женился, я жених, я же тут. Для поста каждый может пост взять. Il n'y a pas une différence pour dire Dans que moi je me suis marié. Non, chacun peut prier, peut jeûner. Между притвором и жертвенником да плачут священники,
служители Господни и говорят: пощади, Господи, народ Твой. Не предай наследие Твоего на поругание, чтобы не издевались над ним народы, для чего будут говорить между народами, где Бог их. И тогда возревнует Господь о земле своей и пощадит народ свой. И ответит Господь и скажет народу своему: вот я пошлю вам хлеб и вино и елей, и будете насыщаться ими, и более не отдам вас в поругание народам. Аминь. Amen. Итак, то, что мы прочитали, мы видим, что это пост, который связан с покаянием, с возвращением отношений с Богом. C'est un jeûne qui est rattaché avec la repentance. C'est le retour avec la bonne relation avec le Seigneur. И мы прочитали там и отроки, и старцы, и служители, то есть и даже жених. Ici, on a parlé des jeunes, des vieux, on a parlé même des mariés. Другими словами, когда пост, все могут. D'autres mots, ça veut dire que quand c'est le jeûne, tout le monde peut jeûner. Неемия 9. Nous lisons Néhémie 9. С 1 по 3. В 24-й день этого месяца собрались все сыны Израилевы, постящиеся во вретищах и с пеплом на головах своих, и отделилось семя Израилева от всех инородных, и встали и исповедовались во грехах своих и в преступлениях отцов своих, и стояли на своем месте и четверть дня, читая из книги закона Бога своего, и четверть исповедовались и поклонялись Господу Богу своему. Итак, мы видим здесь тоже Nous voyons пример, également ici un exemple. когда пост связан с раскаянием. Quand le jeûne est rattaché et relié avec la repentance. Иногда это бывает просто лично. Parfois, c'est personnel. Это может быть уровень церкви. Ça peut être au niveau de l'église. Но также это даже на уровне стран. Это Ça peut люди être même делают. au niveau du То есть, gouvernement. когда страна, допустим, что осознала, Quand они le могут pays объявить a пост и reconnu, молиться. il peut prendre un jeûne et puis prier. Аминь. Amen. Поэтому пост Voilà pourquoi le связан jeûne, с покаянием. il est relié avec la repentance. Ты можешь взять пост какой-то день, просто ты чувствуешь, что как-то твои отношения с Богом, как-то, сухо, ничего. Возьми пост, просто в этот день ты просто будешь искать Бога, ты будешь плакать перед Ним, Боже. Tu peux remarquer que ta Я relation avec le Seigneur est чувствую, devenue что tellement что-то sèche. уже не то. Я что-то потерял. Эту связь с тобой потеряна. Tu peux Господи. remarquer que tu as perdu le contact ou bien la relation avec le Seigneur. Tu prends Боже, un jeûne вернись. pour le chercher. Tu l'appelles, tu Я te хочу demandes qu'il vienne. снова. Tu veux encore le Я revivre. хочу снова просто ощущать Твое Je присутствие. veux encore sentir ta présence. Я каюсь в этом. Je demande pardon Я pour каюсь ceci. в этом. Je me repens Я pour каюсь ceci. в этом. Je me repens pour cela. Важно для меня, Господи Ce Боже, qui est это Ты. important pour moi, que toi tu sois là. Аминь. Amen. То есть мы можем поститься Nous именно pouvons в jeûner. покаянии и в возвращении нашего отношения с Богом. Et dans la repentance, faire revenir notre relation avec le Seigneur. Аминь. Amen. И мы с вами все помним историю Иона. Nous nous rappelons de l'histoire de Jonas. И Бог дал ему поручение. Le Seigneur lui a donné un message. Что он пришел к народу и сказал, что вот через столько-то времени город будет разрушен. Il allait voir le peuple de la ville de Ninive pour leur dire qu'après un certain temps, le Seigneur va détruire cette ville à cause des péchés. И поэтому он пришел и сказал им об этом, Voilà pourquoi il est arrivé à Ninive. Il leur a dit, что через 40 дней город будет разрушен. il a dit dans 40 jours, la ville sera détruite. Это Иона 3:4, 3:4. Et 3-4. Тогда царь снял царское одеяние и дал следующее повеление, чтобы ни люди, ни скот, ни воли, ни овцы ничего не ели, не ходили на пастбище и воды не пили, и чтобы покрыты были вретищем люди и скот, и крепко вопияли к Богу, и чтобы каждый обратился от злого пути своего и от насилия рук своих. Кто знает, может быть, еще Бог умилосердится и отвратит от нас пылающий гнев свой, и мы не погибнем. Смотрите здесь. Regardez ici. Это 7:9 я прочитал. J'ai lu le 7 au 9. И
И он пришел, он принес весть о том, что через срок дней город будет разрушен. Et Jonas est venu avec la nouvelle, il a porté le message pour dire que dans 40 jours, la ville sera détruite. Царь взял Le roi. ответственность на себя. Il a pris la responsabilité en lui. И он объявил пост для всех, Il a annoncé, il a proclamé le jeûne pour tout le monde, чтобы все могли поститься. pour que tout le monde puisse jeûner. И тут, конечно, это очень такой радикальный пост, Ici, on voit que c'est un jeûne qui a été radical. где и животные, и все. То есть, Là où et les animaux, Все tout fastés. le monde était dans le jeûne. знаете как? Vous savez comment? Бог помиловал. Le Seigneur a entendu leurs pleurs. Аминь. Amen. Бог помиловал. Le Seigneur a entendu les pleurs, Хотя Бог послал пророка, чтобы предупредить их, bien que le Seigneur a envoyé un prophète pour les avertir. что через срок дней Que будет dans разрушение. 40 jours, il y aura la destruction. Они взяли пост. Ils ont pris le jeûne Они начали смиряться. et ils ont commencé à s'humilier. Они начали каяться. Ils ont commencé à se repentir. Внутренне оставить зло. À l'intérieur, ils ont commencé à laisser la méchanceté. И Библия говорит нам, что Бог пощадил их. Et la Bible déclare que le Seigneur a eu compassion d'eux. Аминь. Аминь. Поэтому это очень важно, чтобы ты и я мы понимали, что пост также нужен для покаяния. Ты можешь взять пост лишь, чтобы покаяться и снова вернуться в нормальных, живых отношениях с Богом. Когда ты чувствуешь, что сухо, возьми пост. Voilà pourquoi nous devons comprendre également que dans ta vie, quand tu sens que tu as perdu la relation avec le Seigneur, tu dois prendre un jour, un temps de poste pour te repentir devant le Seigneur et pour remettre en place la relation que tu avais avec le Seigneur. И если у тебя получается взять день, допустим, Si tu peux prendre une journée, в это время ты молишься, ты читаешь Писание. en ce moment-là, dans cette journée, tu pries et tu lis les Écritures Ты également. исследуешь себя. Et tu essaies un peu de regarder à l'intérieur de Какие-то toi. вещи неправильные, кайся в них. Tu vois des Опять choses qui ne молись. sont pas correctes, tu commences à te repentir, prie. То есть побудь с Богом. Essaie de rester avec lui dans ce temps de jeûne que tu prends. Аминь. Amen. Первое я сказал для себя, второе я сказал для покаяния и восстановления отношений с Богом. Un, je dis que le jeûne était personnel. Le deuxième, c'est pour se repentir et de rétablir la relation avec le Seigneur. И третье Le troisième, для смирения. c'est pour s'humilier. Аминь. Amen. Пост связан с нашим смирением. Le jeûne est relié avec notre humiliation. Один из царей, он был очень нечестивый в Иудее. Un des rois qui était dans l'Ancien Temps, Это Ахав. c'est le roi Achab. Это третье царство, C'est un roi, 21, le chapitre 21. с 27 стиха. Этот царь, который был, так скажем, нечестивым, он также смирился однажды. Et ce roi qui s'est également humilié devant le Seigneur, Смотрите, что написано. regardez ce qui est écrit. Выслушав все слова эти, Ахав разодрал одежды свои и возложил на тело свое вретище, и постился и спал во вретище, и ходил печально. И было слово Господне к Или, фесивнянину, и сказал Господь: видишь, как смирился предо мною Ахав. За то, что он смирился предо мною, я не наведу бед в его дни. В дни сына его наведу беды на его дом. Смотрите. Regardez ici. Бог даже обратил внимание на Илии и сказал, что смотри, Или, пророк, смотри. Il a dit même au prophète Élie, regarde, Он смирился. Achab s'est humilié. То есть пост – это время, когда мы смиряемся. Le jeûne, c'est le temps quand nous nous humilions devant le Seigneur. Ты смиряешься для того, чтобы искать волю Божью. Tu t'humilies pour rechercher la volonté du Seigneur. Понятно, что плоть противится во время поста. Bien sûr que notre corps, il est contre le jeûne. Но я хочу показать, что вот, как, внешнее проявление, сам пост, да, внешний вид. Je veux montrer juste ici que ce qui apparaît de l'extérieur,
dans le moment du jeûne, Это не важно. ce n'est pas ce qui est important. Важно то, что внутри тебя прежде Ce всего. qui est important, c'est ce qui se passe à l'intérieur de toi. Но пост не равно смирение. Mais le jeûne ne veut pas dire l'humiliation. Пост – это возможность, которую ты имеешь для того, чтобы смириться. То есть во время поста ты должен воспользоваться, чтобы смириться перед Богом. Но просто пост не равно смирение перед Богом. Le jeûne, c'est une possibilité pour toi de s'humilier devant le Seigneur. Mais le jeûne ne veut pas dire humiliation devant Dieu. Об апостоле Павле написано, Et par rapport à l'apôtre Paul, il est écrit, не могу вспомнить, но там были определенные священники, люди, которые решили, они не будут есть, ничего не делать до тех пор, пока они Павла не убьют. il y avait des sacrificateurs qui avaient pris une parole qu'ils ne vont pas manger et boire jusqu'à ce qu'ils puissent tuer l'apôtre Paul. Они постились, да, но это что? Ils ont jeûné, c'était Это pourquoi? смирение, не смирение. Ça, c'est pas l'humiliation. Видите? То есть важно, чтобы это была воля Божья, Ce qui прежде est всего. important, que ce soit la volonté de Dieu d'abord. И ты пост, то есть пост – это возможность, которую ты имеешь смириться. Le jeûne, c'est la possibilité, l'opportunité que tu as pour t'humilier. Потому что во время поста Бог не меняется. То есть мы не можем менять Бога во время нашего поста. Au moment du jeûne, Dieu ne change pas. Nous ne pouvons pas changer Dieu. Но мы меняемся по отношению к Нему. Mais c'est nous qui changeons par rapport au Seigneur. Наше поведение, то есть мы рассматриваем себя на фоне Его. Nous nous regardions sur le fond du Seigneur. Бог не меняется, Он Бог. Dieu ne change pas, il est Dieu. Но мы меняем свои пути. C'est nous qui changeons notre Мы chemin. меняем свое, так скажем, поведение. Nous changeons notre manière de se Мы смотрим, comporter. как мы на Него смотрим раньше. Nous regardons comment nous regardions auparavant envers le Seigneur. Поэтому во время поста, когда мы начинаем поститься, Voilà pourquoi au moment du jeûne, quand nous commençons и à мы jeûner, начинаем рассматривать, думать о Боге, nous commençons à penser et regarder par rapport au Seigneur. приходит правильное осознание, Et nous recevons comme une révélation de bien comprendre les что choses. Он не просто такой большой. Que le Dieu n'est pas seulement ce Dieu qui est grand. Он не просто так большой, так. Il n'est pas Он grand comme большой. ça, mais il est vraiment grand. Он больше, чем я думаю, что Он есть. Il est plus que ce que je pense qu'il est. И тогда приходит осознание внутри меня, Dans ce cas, je commence à avoir cette lumière à l'intérieur de moi что de тот comprendre Бог, с которым я играюсь, que ce Dieu avec qui je joue, оказывается, что это не шутки. et c'est pas un jeu. Это серьезно. C'est très sérieux. Это Бог, C'est Dieu который святой. qui est saint. В Его присутствии люди даже умирали просто. Dans sa présence, les gens mouraient. Вы понимаете, то есть вот Vous comprenez? этим Et я cela, начинаю понимать больше, кто Бог. je commence à comprendre c'est qui Dieu. Но Бог не меняется. Mais Dieu n'a pas changé. Он таковым был и до моего поста. Il est resté le même avant mon jeûne, il était le même. Просто во время поста Seulement, приходит больше понимания, или же мои глаза больше открываются. Seulement au moment du jeûne, j'ai encore une compréhension. И ou я bien mes yeux осознаю, s'ouvrent. Et je commence à насколько я reconnaître не важен, que je ne suis pas important, насколько я не такой крутой. que je ne suis pas aussi grand que Я je le осознаю, pensais. что насколько я маленький. Je reconnais du fait que je suis très petit. Это есть мое смирение. Et c'est ce qu'on appelle mon humiliation. Аминь. Amen. То есть Бог просто выходит во всей красе C'est-à-dire, передо мной. de ce côté, Dieu sort dans tout ce que nous avons la compréhension par rapport à lui dans sa grandeur. И мы понимаем, вау, Nous comprenons, nous disons, waouh, это с таким Богом я игрался. Не, не, c'est не. avec ce Dieu que je jouais. Non, non. Как однажды Моисей, он пошел на, знаете, народ Израиля, ты с Богом говоришь, мы тоже люди, мы тоже с Богом говорим, давай, и то, и то. Comme Moïse, un jour, il est parti sur la montagne, le peuple juif disait, tu n'es pas le seul qui peut parler avec Dieu, nous aussi on peut parler avec Dieu. Хорошо, Моисей пошел на гору, Ok, Moïse est parti sur la montagne, он там с Богом был, il était avec le и Seigneur, он возвращается. et il revient. И когда он возвращается, народ, как обычно, должен встретить опять с претензиями. Et quand il revenait, le peuple l'attendait toujours avec des questions, des questionnements. Но этот раз как-то по-другому все было. Et cette fois-ci, c'était d'une autre manière. qu'il est Моисей revenu. возвращается, Moïse est revenu, descendu de la но montagne, его лицо настолько сияло, et sa face brillait tellement что народ, que le peuple Моисей, disait, Moïse, не надо.
On n'a pas besoin de le voir. Давай, все. С этого мы решили все. С этого дня ты иди с Богом, говори, потом приходи, мы тебя будем ждать здесь. И говори нам все, что надо Ok, делать. on a compris. Toi, va parler avec Dieu, après tu viens, tu vas nous parler, nous on va t'attendre ici. Знаете, Бог, о котором мы говорим, Vous savez, Dieu duquel nous parlons, знаете, последнее время как-то интересно у меня идет размышление. vous savez, ces derniers temps, j'ai une manière de penser un peu différente. Я как бы сам себя спрашиваю, J'essaie un peu de me questionner moi-même. Приск, вообще, веришь ли ты вообще в это христианство? Crois-tu vraiment en ce christianisme? Честно, вы скажете, о, пастор, как такие Oh, вопросы задаешь oh, себе? pasteur, tu Знаете, poses des questions. вообще, вот, веришь ли ты вообще во все, что ты говоришь? Je me demande, est-ce que presque tu crois vraiment dans ce que toi tu dis, Вот, то, что ты вот, проповедуешь? ce que tu enseignes, ce que tu donnes comme Вообще, parole? веришь ли ты вообще за эту вечную жизнь? Est-ce que tu crois vraiment de cette vie éternelle? Может быть, это как-то сказки. Peut-être ce sont des histoires Что внушили людям и дали им поверить, и они верят в это и просто. qu'on a inculquées aux gens que les gens croient seulement. И ты в том числе. Et toi aussi tu crois en cela. Вот, это, постоянно я как-то размышляю. Vous savez, c'est le questionnement que j'ai en train de réfléchir là-dessus. Вы такой день, такой интенсивный день такой был, очень интенсивный. J'avais une journée qui était vraiment une journée intensive de réflexion. И я пришел к такому выводу. Et je suis venu à la conclusion, Я верю, что это правда. je crois que c'est la vérité. Теперь, Maintenant, если это правда, si c'est la vérité, старайся это делать. essaie de l'accomplir. Аминь. Amen. Очень просто. Если это правда, то, что, во что ты веришь. Si c'est la vérité, en quoi tu crois? Вот. То есть ты веришь, что есть ад. Ты веришь, что Crois это есть, qu'il y это a есть. l'enfer, il y a cela, il y a ceci. Тогда постарайся делать Donc, дела Божьи essaie правильно. de faire les choses de Dieu correctement. Бог не против, когда мы такие вопросы себе задаем. Vous savez, le Seigneur n'est pas contre quand nous nous posons ce genre de questions. Потому что иногда мы спускаем Бога на наш уровень. Parfois, nous faisons descendre le Seigneur à notre niveau. И мы думаем, что Бог это наш дружбан. Nous pensons que le Seigneur, c'est notre camarade. Вот. И когда, хотя Иисус, Он одновременно и Он и друг, и Бог, но, знаете, Он больше нас. Vous savez, même Jésus qui est en même temps est notre ami et notre Dieu, mais il est plus que nous autres. Есть место Писания, которое очень часто мы говорим, как верующие, Il y a un passage biblique que nous, en tant que chrétiens, nous proclamons souvent. не вы меня избрали, а я вас избрал, чтобы вы шли и приносили плод. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, c'est moi qui vous ai choisi pour que nous marchions ensemble, pour que nous apportons du fruit. Однажды это место Писания мне стало так страшно. Un jour, c'était devenu ce passage biblique pour moi, j'ai commencé à m'effrayer. Потому что я его прочитал в другом контексте. Parce que je l'ai lu dans un autre contexte. Я прочитал Je l'ai lu не так, как мы сейчас читаем, как я сказал, да? Не вы меня избрали, comme nous а le я вас disons. избрал, чтобы вы шли и приносили плод. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, c'est moi qui vous ai choisi pour que vous marchiez et que vous apportez. Я прочитал du fruit. по-другому. Знаете как? J'ai lu d'une autre manière. Не вы меня избрали, Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, а я вас избрал. c'est moi qui vous ai choisi. Есть разница? Il y a une différence? Вот. Не вы меня избрали, я Pas вас vous qui избрал, m'avez choisi, c'est чтобы moi вы qui vous ai шли choisi. Pour и que vous приносили marchiez, плод. que vous apportez des fruits. Тон. Vous voyez le temps. Я не знаю, как там, какой тон был там, мы только Je ne sais читаем то, pas что quel написано. temps était là-bas, mais nous lisons seulement les Écritures. Поэтому мы должны быть очень внимательны. Voilà pourquoi nous devons être très attentifs. Итак, Et voilà, пост для смирения. le jeûne pour s'humilier. Как я сказал, пост сам по себе не является смирением пред Богом, Comme je но l'ai это dit. средство, с помощью которого мы выражаем свое смирение. Comme je l'ai dit, le jeûne n'est pas l'humiliation devant le Seigneur, mais c'est une possibilité, c'est un moyen que nous faisons remarquer notre humiliation devant le Seigneur. Как написано, когда мы смиряемся, знаете, мы занимаем правильную позицию, чтобы Бог мог что-то делать. Vous savez, quand nous nous humilions, nous prenons une bonne position pour que le Seigneur puisse accomplir quelque chose. Как написано, Бог гордым противится, Comme il était dit que le Seigneur n'aime pas les hautains, а смиренным дает благодать. mais ceux qui sont humiliés, il leur donne la grâce. Итак, смиритесь под крепкую Voilà pourquoi on vous dit, humiliez-vous sous la puissante main du Seigneur.
i da was nishot was w swoje vreme. et que le Seigneur va vous élever en son temps. Jak prošli raz ja govorili, što smirenje Comme je l'ai dit la fois passée, l'humiliation, это наша часть. c'est notre Смириться partie. это мы смиряемся. C'est nous qui devons nous humilier. А возвышение Et l'élévation, это уже Бог занимается c'est le этим. Seigneur qui s'occupe de cela. Аминь. Amen. Итак, мы постимся также, чтобы просить у Бога помощи. Vous voyez, nous jeûnons également pour demander de l'aide auprès du Seigneur, В том числе, когда какая-то угроза есть в жизни, même s'il y a un danger pour notre vie, или же чтобы получить укрепление перед лицом испытания. ou bien pour que nous puissions être renforcés quand nous sommes dans des moments de tentation. И это мы можем видеть в книгу Эсфир. Et nous pouvons le voir dans le livre de Esther. Аминь. Amen. Написано такие слова. Il est écrit ces mots. Ну, книга Эсфир, так скажу, что там народ, был там царь Артаксеркс, не очень хороший царь, и был там один человек, который был таким, ну, злым, который не любил иудеев, как его, Аман. Il est écrit dans le livre de Esther qu'il y avait un roi qui n'aimait pas les Juifs, il y avait une personnalité qui И Эстер, s'appelait это Aman. была иудеянка, которая, так скажем, стала царицей, так если можно говорить. Esther, c'est une Juive qui est par la suite est devenue une princesse. И Аман взял все, чтобы убили евреев. Et Aman, il a tout fait pour qu'on puisse tuer les Juifs ou bien le peuple hébreu. И Эсфир 4.3 написано, Et quand nous lisons Esther 4.3, написано так. il est écrit: Равно и во всякой области и месте, куда только доходило повеление царя и указ его, было большое сетование у иудеев. И пост, и плач, и вопль, вретище, и пепел служили постелью для многих. Dans chaque province, partout où arrivait l'ordre du roi et son édite, il y a eu une grande désolation parmi les Juifs. Ils jeûnaient, pleuraient et se lamentaient, et beaucoup se couchaient sur le sac et la cendre. Аминь. Аминь. Стих 15. То есть тут мы видим, что для многих, то есть тут сами люди приняли, то есть каждый как мог, брали пост, потому что они понимали важность поста. Vous voyez, ici, chacun a pris la décision de jeûner parce qu'il comprenait c'était quoi l'importance de jeûner en ce temps. Но это было не для всех, это было для многих. То есть многие взяли, но не все взяли. Ce n'était pas pour tout le monde, mais beaucoup ont pris cette décision de jeûner. И стих 15. Et le chapitre 15, Эсфир также передал, чтобы передали через дядю народу. Esther a envoyé un messager pour qu'on puisse transmettre à son oncle, Мардахея. Mardoché. И сказала Эсфир, это 15 стих, и сказала Эсфир в ответ Мардахею: Esther a envoyé dire à Mardoché: пойди, собери всех иудеев, va, rassemble tous les Juifs находящихся в Сузах, qui se trouvent à Suse и поститесь ради меня, et jeûnez pour moi, и не ешьте, и не пейте 3 дня, sans manger ni boire pendant 3 jours. ни днем, ни ночью, и я со служанками моими буду также поститься. Ni la nuit, ni le jour. Moi aussi, je jeûnerai de même avec mes servantes. И потом пойду к царю, хотя J'entrerai. это против закона. Puis je rentrerai chez le roi, malgré la loi. И если погибнут, погибну. Et si je dois périr, je périrai. И пошел Мардахей и сделал, как приказала ему Эсфир. Et Mardoché s'en alla et fit tout ce qu'Esther lui avait ordonné. Мы видим, что была серьезная, это была угроза для Vous voyez, il y уничтожения avait народа. un danger pour tout le peuple. И они решили взять пост. Ils ont pris la décision de jeûner. На каком-то этапе люди брали как могли, то есть многие взяли пост. À une certaine étape, chacun prenait comme il pouvait prendre le jeûne. Mais Но потом beaucoup. Après, Эсфир, она отправляет гонца или человека к дяде, говорит: дядя, пожалуйста, объяви пост, чтобы все постились. et là, Esther, à un certain moment, envoie un messager chez son oncle Mardoché pour dire que proclame le jeûne à tout le peuple. Пусть постятся для меня, чтобы я могла пойти к царю и получить благоволение. Que le peuple jeûne pour moi pour que je puisse aller auprès du roi pour recevoir. Это бывает иногда, мы можем, у кого-то из нас серьезная ситуация, болезнь и так далее, операция, все. Церковь может вместе собраться, молиться, поститься для этого человека. Il peut arriver qu'un d'entre nous est malade ou bien il y a une opération chirurgicale qui doit se passer. Toute l'église jeûne pour cette personne pour que les choses se passent très bien.
no niyo tabila ni balesi tabila другая ситуация. Mais dans son cas, ce n'était pas la maladie, c'était une autre И situation. тут я хочу подчеркнуть одну вещь. Et ici, j'aimerais souligner une chose. Очень бывает иногда так. Parfois, il arrive que Люди просят, молитесь за меня за эту ситуацию. les gens demandent de prier pour cette situation, Сами не молятся. mais eux-mêmes, ils ne prient pas. Поститесь за меня. Jeûnez pour moi, Сами не постятся. eux-mêmes, ils ne jeûnent pas. Иисус говорит, пусть все постятся, и я со служанками с моими тоже будем поститься. Ici, Esther dit que tout le peuple jeûne et moi et mes servantes, nous allons également jeûner. Amen. Amen. Это важно. Иногда C'est très я это important. вижу. Parfois, je vois cela. Молитесь за меня, молитесь. Priez Хорошо. pour moi, priez А pour ты moi. вообще молишься Mais сам est-ce вообще? que toi, tu pries? Ты просишь, хорошо. А ты молишься за это сам? Tu demandes qu'on prie pour toi. Est-ce que toi-même, tu pries pour cette situation? Ну, как-то молюсь. Non, mais un peu, je prie un tout petit peu. Послушайте, ты Écoute должен un быть peu. примером. Tu dois être un exemple. Если ты просишь молиться за себя, ты должен быть примером в молитве, прежде всего. Et si tu demandes qu'on prie pour toi, tu dois être un exemple toi-même dans la prière pour cette situation. Хочешь, чтобы за тебя постились, тоже возьми со всеми. Конечно, если не здоровье, если там, операция другая ситуация, когда ты не можешь делать. Но когда ты можешь, также, извините, впрягайся вместе. Et quand tu demandes qu'on jeûne pour toi, toi-même également, tu dois faire l'exemple. Même si tu es malade, dans ce cas, on peut comprendre, tu peux ne pas Эсфир jeûner. здесь тому пример. Mais Esther ici, c'est un exemple. Амен. Amen. И как мы видим дальше, что comme nous voyons, Бог сделал чудо, и эта ситуация прошла мимо них. Et que le Seigneur a fait un miracle et cette situation est passée au travers du peuple. Точно так же и Иосафат. Et c'est la même chose de Josaphat. Если мы знаем эту историю, когда напали определенные армии против них, Et si nous connaissons cette histoire, quand il y a une certaine armée qui les a envahis, некоторые армии, некоторые цари, et d'autres c'était les armées, d'autres ce sont les rois, и он не знал, что делать, как написано ils об ne этом. savaient pas qu'est-ce qu'il faut faire, comme il est écrit dans les Écritures. Но к тебе, Господи, Il a dit que chez toi, Надежда. Seigneur, c'est toi qui es mon espoir. то есть он говорит, что я не знаю, что делать в этой ситуации, но к тебе я вызываю. Il dit, je ne sais pas qu'est-ce que je peux faire dans cette situation, mais j'appelle à toi, Seigneur. Потом было слово Господне к ним, Après, il y avait eu la parole du Seigneur. что не вам сражаться в этот раз, но я буду сражаться за вас. Que c'est pas vous qui allez porter cette guerre, c'est moi qui va me battre pour vous. Поэтому, когда перед тобой определенная ситуация, ты можешь взять пост, Voilà pourquoi quand tu as une situation devant toi, tu peux prendre la décision de jeûner чтобы Бог вмешался в эту ситуацию pour в que le твоей жизни. Seigneur puisse rentrer dans cette situation. dans Объяви ta vie. пост. Если у тебя есть друзья, подруги, которые могут поддержать, попроси, кто может поддержать, давайте вместе возьмем пост, помолимся вместе. Proclame, si tu as des amis, des sœurs qui peuvent avec toi te soutenir dans la prière, demande-leur de jeûner ensemble. Мы же не можем собираться только на пельмени. Nous ne pouvons pas juste nous rencontrer pour faire des péléminiques. Мы можем собираться так же, чтобы поститься. Nous pouvons également nous rencontrer pour également jeûner. Тут аминь нет, ладно. Ici, là, je vois, il n'y a pas d'amen. Ладно. Это важно, C'est très important чтобы друг другу поддерживаться духовно. que nous essayons de nous soutenir spirituellement. Поэтому, Voilà pourquoi, какая-то ситуация перед тобой, ты борешься, не получается, возьми пост, объяви пост. quand tu as une situation devant toi, tu bats, ça ne marche pas, prends le jeûne. Jeûne. Молись в это время. Prie en ce temps. Вызывай к Богу. Appelle-toi vers le Просто Seigneur. плачь перед Ним. Pleure devant le Господи, Seigneur. я уже все испробовал. Dis Seigneur, j'ai déjà tout Не essayé. знаю уже, что делать. Je ne sais pas qu'est-ce qu'il faut Это faire. второй Паралипоменон 20 главу. C'est le deuxième chronique. Я не знаю, что делать. Je ne sais pas qu'est-ce qu'il faut faire. Господи, но все равно к Тебе я вызываю. Seigneur, à toi je m'en appelle. Помоги. Aide-moi. Помоги, Боже. Aide-moi, Seigneur. Помоги, Боже. Aide-moi, Seigneur. Помоги, Боже. Aide-moi, Seigneur. Послушайте, Écoute, Библия говорит, la Bible déclare что наш Бог, Он отвечающий Бог. et que notre Seigneur, c'est un Seigneur qui répond. Ответ в Его устах. Et la réponse se trouve dans sa bouche. Амен. Amen. Амен. Амен. Временами дай этой плоти пострадать немножко. Parfois, tu dois donner à cette chair, à ce corps de souffrir. Не корми его. Ne lui donne pas à manger. Все, извините. Ok, excusez-moi. Что-то это откровение. Что-то Cette révélation, ça ne passe pas. что-то не очень. Вы меня простите, пожалуйста. Et excusez-moi, ça ne passe pas. Потому что у тебя какая-то сложная ситуация, Voilà pourquoi si tu as une situation угрозы difficile, здоровья, tu as un какая-то danger pour la болезнь и vie, так une далее, maladie, ты можешь поститься, ты tu можешь peux prendre le temps призвать de jeûne, братьев и сестер, tu peux inviter, demander à d'autres de te soutenir, служение,
церковь, чтобы мы могли L'église, поддержать тебя в посте и так qu'on далее. puisse te supporter В dans le нашей jeûne. церкви уже были случаи, когда мы объявляли пост, потому что были определенные ситуации, Il y avait des нужды и так далее. Мы брали просто пост церковный, и мы молились, и мы просто верили, что Бог вмешается. Et il y Аминь. avait un moment quand on avait des situations au niveau de l'église, on avait proclamé le jeûne et nous croyons que le Seigneur réagit de cette façon également. Amen. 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 Слава Богу. Gloire à Dieu. Мы видим также пример, когда пост берется Nous voyons aussi un exemple quand on jeûne pour перед вступлением на особое служение, avant de rentrer ou bien de rentrer dans un ministère spécifique или же когда ты хочешь совершить какое-то ответственное дело. ou bien quand tu veux faire un pas qui va apporter beaucoup plus de responsabilité dans ta vie. То есть не только духовно, это может быть, Pas это может juste быть в spirituellement. жизнь, влечь просто Ça в peut être жизнь. dans la vie. И мы видим, Иисус перед тем, как войти в служение, он 40 дней постился. Et nous voyons que Jésus, avant de rentrer dans le ministère, il a jeûné pendant 40 jours. В Антиохийской церкви, когда прежде чем как высвободили Варнаву и Павла, также они постились. Et nous avons vu également dans l'église d'Antioche, avant de relâcher dans le ministère Paul et Barnabas, ils étaient aussi dans le jeûne. И также в День апостолов 14 главе написано, что когда Павел и Варнава, они рукополагали на служение, они сначала постились и молились, потом рукополагали на Et служение. nous avons vu également dans les Actes des Apôtres, dans le chapitre 14, quand Paul et Barnabas, avant d'imposer les mains sur les gens qui allaient partir pour servir le Seigneur, ils étaient dans le jeûne. Амен. Amen. И так ты можешь взять пост, если у тебя какое-то есть серьезное решение, то есть какое-то действие, не обязательно то, что по церкви, даже по жизни. Et tu peux également prendre un temps de jeûne quand tu dois prendre une décision qui est sérieuse, pas seulement par rapport à l'église, mais par Давайте rapport à откроем ta vie. Ездра, 8 главу. On va ouvrir le livre de Esdras, 8 глава, le chapitre 8. с 21 стиха читают. Je lis à partir du verset 21. И потому что Эзра собирался отправиться в Иерусалим. Parce que Esdras s'apprêtait à partir à Jérusalem. И написано здесь, с 21 стиха. Глава 8, стих 21. Le chapitre 8, le verset 21. «И провозгласил я там пост у реки Агавы, чтобы смириться нам пред лицом Бога нашего, просить у Него благополучного пути для себя и для детей наших, всего имущества нашего». Et là, près du fleuve d'Ahava, je publiais un jeûne d'humiliation devant notre Dieu, afin d'implorer de lui un heureux voyage pour nous, pour nos enfants et pour tout ce que nous appartient. Так как мне стыдно было просить у царя войска и всадников для охранения нашего от врага на пути. Ибо мы, говоря с царем, сказали, рука Бога нашего для всех, прибегающих к нему, есть благодеющая, и на всех, оставляющих его, могущество его и гнев его. Итак, мы постились и просили Бога нашего о сем, и он услышал нас. J'aurais eu honte de demander au roi une escorte et des cavaliers pour nous protéger contre l'ennemi pendant la route. Car nous avions dit au roi, la main de notre Dieu est pour leur bien, sur tous ceux qui le cherchent, mais sa force et sa colère sont sur tous ceux qui l'abandonnent. Amen. И дальше. Et c'est à cause de cela que nous jeûnâmes, que nous invoquâmes notre Dieu et il nous exauça. Аминь. Amen. Итак, тут решение, видите, он должен поехать с людьми. Царь ему же дал, как сказать, добро. Et ici, elle devait partir avec les gens. Le roi avait déjà donné le feu vert qu'il puisse partir. Но он ищет Mais elle водительство от Бога. il cherche la voie du Seigneur. Он ищет волю Божью в этом. Il cherche la volonté de Dieu dans cela. Не обязательно служение Ce n'est pas obligatoirement le ministère в твоей жизни. dans ta vie. Ты там какое-то дело, какой-то начинать бизнес или что, или Tu veux как, я не commencer знаю. les affaires, tu veux faire quelque chose, je ne Постись, sais pas. молись, ищи Mais лицо prends un Божье. temps de jeûne, recherche Жениться, la face выйти du замуж, Seigneur. все. Ищи Tu лицо veux te Бога. marier, recherche la face du Seigneur. Не ищи, когда уже какая-то сестра тебе нравится. Et ne cherche pas la face du Seigneur quand tu as déjà vu une sœur que tu aimes. Нет, начни искать до этого времени. C'est pas maintenant qu'il faut le chercher, pas avant même cette possibilité-là. Чтобы глаза уже правильно смотрели, когда ты ее увидишь. Et que les yeux regardent de façon correcte quand tu vas la voir. Аминь. То Аминь. есть для руководства нам нужен Бог.
pour la direction, nous avons besoin du Seigneur. Повторяю, не только в церкви, в твоей жизни нет Je разницы. répète, pas juste à l'église. Dans Тут ta речь vie, шла il y a о pas de différence. поездке. Ici, on parlait du voyage. Но это была важная поездка. C'était un voyage important. Люди взяли пост, Les gens ont и jeûné написано, что Бог был с ними. et c'est écrit que le Seigneur était avec eux. Амен. Amen. Поэтому, прежде чем выступить на какое-то служение, или же, прежде чем принимать такой какой-то такой ответственный шаг, Avant de rentrer dans un ministère ou bien avant de prendre une décision très importante dans ta vie, есть также такая интересная история, это в книге Судей, 20 глава. et il y a encore une histoire dans le livre de Juge, le verset 21. 20 глава, 20 глава. Le verset 20, le chapitre verset 20. Знаете, там такая история, что 11 колен израилевых, Et ici, une histoire que les 11 tribus d'Israël, они должны были пойти войной против колена, которое называлось Вениаминовы. ils devraient aller en guerre contre Были там le tribu определенные qu'on проблемы между appelait ними, вы сможете Benjamin. прочитать. Il y avait des situations, les tensions entre eux. Вот. У 11 колен было множество войск. Chez les 11 tribus, il y avait beaucoup de guerriers. И если взять, сравнить, то есть это было 15 к 1. Et si on regarde, c'est 11 qui allaient en guerre contre un tribu. Если взять как бы, пропорции. Et si on voit la То есть proportion, взять по множеству людей, которые были. si on voit par rapport au nombre de gens qu'il y avait, Они пошли, et ils sont partis, 11 колен, les они 11 помолились Богу. tribus, ils ont prié. Пойти ли нам против Вениамина? Ils ont demandé la question au Seigneur, allons-nous partir en guerre contre la tribu de Benjamin? Бог сказал, да. Le Seigneur a dit oui. Они пошли, Ils sont partis их побили. et on les a tués, on les a battus. Они там, наверное, 28 тысяч упало людей. Ils ont perdu au moins 28 000 personnes. Они вернулись. Ils sont revenus. Как это так? Il dit comment cela? Они опять пошли. Ils sont encore Молитву тоже repartis. опять. Priez encore. Господи Божий, Seigneur, ну как-то идти ли нам против? allez encore combattre? Бог сказал, да. Le Seigneur a dit oui. Они пошли. Ils sont partis. И еще раз Et encore, проиграли. ils ont encore perdu. Где-то 12 тысяч упало. Peut-être Мертвые. 12 000 Они ils ont проиграли. perdu encore. И третий раз Et la troisième fois, написано там, il est écrit, что они пошли, ils sont partis, помолились, ils ont prié и они et постились. ils ont jeûné. И этот раз они выиграли. Et cette fois-ci, ils ont combattu. Ils avaient la victoire. Аминь. Amen. То есть вот, два раза они молились, 2 fois, ils ont prié. но они проигрывали. Mais ils étaient Третий battus. раз La они troisième fois, совместили молитву и пост. ils ont mis ensemble la prière et le jeûne Они выиграли. et ils ont vaincu. Знаете, временами в твоих, в моих сражениях, Vous которые у savez, нас есть, parfois, dans tes moments difficiles et dans mes moments difficiles, не потому что молитва неэффективна, нет, молитва эффективна всегда. ça ne veut pas dire que la prière n'est pas effective. La prière est toujours effective. Но, возможно, чего-то не хватает. Parfois, il y a quelque chose qui manque. И они третий раз добавили к молитве, они добавили пост. Et la troisième fois, là où il y avait la prière, ils ont ajouté le jeûne. Потом дома прочитайте, и они выиграли. Et vous allez lire à la maison et ils ont vaincu. Аминь. Amen. Поэтому я просто показываю какие-то вещи, чтобы ты мог понимать, насколько пост нужен. Je И montre des choses pour que tu puisses comprendre также мы l'importance можем du говорить jeûne. о посте для освобождения от определенных вещей в жизни. Et nous pouvons également parler des moments de jeûne quand tu as besoin de te débarrasser de certaines choses dans ta vie. И в том числе, когда есть такие, так скажем, одержимости или же влияние бесов. Ou bien quand la personne Et sous l'emprise. est sous l'emprise des démons ou bien des mauvais esprits. Аминь. Amen. Это Матфея, 17 глава. C'est l'évangile de Matthieu, le chapitre 17. Эту историю, я просто расскажу его. Эту историю мы знаем, когда однажды Иисус с некоторыми учениками были на горе. Nous savions cette histoire avec vous une fois quand Jésus et ses disciples étaient sur la montagne, Горе Преображения, dans, le mont de la transfiguration. sur la montagne de la transfiguration. И в это время один отец принес своего ребенка, Et en ce temps-là, un père a porté son fils. и там были ученики. Et là-bas, il y avait les disciples.
no Yesu anibuli sinime Jésus n'était pas avec les disciples. yani on gawo ya prinos I uciniki papitalis no unik ni paluchilas. Et le père a porté l'enfant devant les disciples qui ont prié et ça n'a pas fonctionné. E kada Jesus fusil sa Et quand Jésus est descendu, atiet prishok ni munga wet kanesna ya prinos mai vosina kusem ucinika no ani nes maglis nat etava no gak nismagu pamochimo. et quand Jésus est descendu de la montagne, le père est parti le voir pour lui dire que j'ai apporté mon fils qui était possédé, mais tes disciples n'ont pu rien faire. E Jesus silalchuna Et Jésus a fait un miracle. e patom uciniki kada ni buli na idine je sprasili pachimu unas ni chivuni Et paluchilas. par la suite, quand tout cela s'est accompli et quand ils étaient avec Jésus, ils ont posé la question à Jésus, pourquoi nous on n'a pas pu le faire? Jesus upliknili za malavere iskazal etot type isganiat za pastom I malitvoi. Et le Seigneur leur a parlé d'une petite foi. Il a dit que ce genre de type, ça se chasse par la prière et le jeûne. Amen. Amen. Значит, есть определенные вещи в нашей жизни, которые смогут уйти только постом и молитвой. Ça veut dire qu'il y a certaines choses dans notre vie qui ne peuvent être sortir de notre vie seulement au travers de la prière et du jeûne. Не потому что ученики разучились молиться, они молились как они могли. C'est pas parce que les disciples ne savaient pas ou avaient oublié comment prier. Ils ont prié, mais ça n'a pas fonctionné. Точно так же в нашей жизни C'est comme cela aussi dans notre vie. определенные вещи, которые мы тянем из мира. Il y a certaines choses que nous avons pu emmagasiner du monde, Возможно, даже какие-то грехи. peut-être certains péchés, И ты не можешь никак от них освободиться. et tu ne peux pas être libéré de ces Ты péchés. борешься, но никак не получается. Tu te bats contre ces péchés, mais ça ne marche pas. Иногда ты должен взять пост Parfois, против tu dois этого. prendre un temps de jeûne contre ces péchés. Возьми пост и молитва, Prends un jeûne et во la время prière. которого ты просто будешь это исповедовать грех. En ce temps de jeûne, tu vas juste parler de cela devant le Seigneur. Ты искренне покайся в этом. Et tu vas te repentir de ces péchés. Ты будешь молиться против этого. Tu vas prier contre ces péchés. Отрекаться от этого. Tu vas te laisser ces péchés-là. И Бог даст тебе помощь. Et le Seigneur va te donner son aide. Точно так же, когда бывает у человека молитва освобождения, ну, как, есть какой-то, когда человек находится под влиянием бесов, Et c'est de la même manière aussi quand la personne prie pour qu'il soit libéré des mauvais esprits. очень часто это сопровождается постом. Et parfois, ça s'accompagne avec le jeûne. То есть объявляется пост, и этот человек в посте, и люди, которые будут молиться, они тоже в посте, и потом они собираются для молитвы. Et dans ce cas, la personne qui a besoin qu'on puisse le libérer d'un mauvais esprit, on lui demande également d'être dans le jeûne, et le serviteur qui va apporter cette prière doit également être dans le jeûne. Но это не такое учение, что только так надо, да? C'est pas un Это enseignement que ça не doit être генеральную comme ça. линию. То Non, есть non, это- c'est pas une ligne générale. вот. Поэтому, потому что можно молиться за освобождение и без поста. Vous savez, on peut prier pour que la personne soit libérée sans besoin d'avoir du jeûne. Аминь. То Amen. есть Иисус тогда же не постился, поэтому И en ce moment, спустился Jésus- с горы и Quand il est descendu de la montagne, il просто a prié. показывает нам, что определенные вещи все равно нам нужно будет поститься для этих вещей. Jésus nous montre seulement que certaines choses, nous avons besoin de gêner pour ces choses, que ça passe. Некоторым вещам твоей жизни, моей жизни, они не уйдут. Просто Certaines молитвами. choses dans ta vie et dans ma vie ne vont pas partir juste à cause de la prière. Нет. Non, Мы должны эту плоть не кормить. nous devons pas nourrir cette chair. Определенные вещи без постов не уйдут. Certaines choses sans le jeûne ne vont pas te laisser. Особенно такие вещи, как сексуальные грехи. Surtout quand on parle des péchés sexuels. Очень часто таких вот сексуальных таких Souvent, вещей, des очень péchés часто ты sexuels. должен, потому что насколько это связано, это же наша плоть, это же, Parce que c'est знаете, relié avec notre chair. ты должен на самом деле рыдать, кричать перед Богом, такие грехи, dois как pleurer. Des péchés прелюбодеяние, там эти мастурбации, Comme la такие вещи, masturbation, все такие ces вещи. choses-là. Ты должен рыдать, Tu dois кричать pleurer, перед Богом, tu dois плакать crier перед devant le Богом. Seigneur, pleurer devant le Seigneur. Если они у тебя долго за тобою, они тебе преследуют долгое время, ты Si ça fait должен longtemps que tu es dans cela, молиться, не стесняться, prier. возьми пост, просто. Prends un jeûne. А что если перед Богом, если он все равно видит, как это происходит? Что qu'est-ce если qui se перед passe? ним? Mais si tu pleures, le Seigneur de toute façon, il voit. Эти вещи
Ces choses, tak inogda prosto nie uходит. par Бог force может просто, они ne могут sortent уйти. pas. Да, Le Seigneur согласен. peut faire qu'ils partent. Амен. Oui, Богу все amen. возможно. Le Seigneur peut tout Но faire. если ты видишь, что не получается Mais у si tu тебя vois que ça ne долгое marche время, pas chez toi depuis un certain temps, ты должен объявить пост. tu dois prendre un temps de jeûne То, pour что я cela. говорю, знаете, сказать, что мы же христиане, таких вещей нету. Comme nous sommes des chrétiens, ces choses ne peuvent pas être non, Они ce sont des происходят. histoires. А мы же Ces женаты, у нас таких вещей нету. Ложь. И Dit в que семье Nous есть эти sommes вещи. mariés et dans la famille il peut y avoir ces choses. Это не исключение, потому что человек женат или не Pas женат. parce que Нет. tu es marié ou pas marié, non. Эти вещи происходят. Ces choses arrivent également dans la famille. Ты должен молиться. Tu dois prier. И если нужно, поститься. Et si tu en as besoin, tu dois prendre un temps de jeûne pour ces choses. Потому что эти вещи, они сильно останавливают. Parce que ces choses t'arrêtent. Через то, пока еще совесть работает, они тебе приносят вину. Pendant que tu as encore la conscience, ça apporte en toi une faute comme ça. То есть ты чувствуешь вины, и ты не очень эффективный. Et tu sens qu'il y a quelque chose qui te retient et tu n'es pas effectif. Но когда ты успеваешь закрыть глаза на это, тогда твоя совесть уже на это не реагирует, тогда оно становится тебе как бы просто так. То есть она как сама собой, уже она тебе даже не мешает уже. À un certain moment, quand tu n'as plus la honte de ce que tu fais, ces choses deviennent pour toi comme des choses normales et ça ne t'arrête même pas et ça se fait Ты automatiquement. должен бить тревогу. Et tu dois soulever un cri d'alarme. Бей тревогу. Tu dois soulever un cri Когда d'alarme. такие вещи у тебя происходят, Quand и ces они choses comme ça нормальные, arrivent, toi qui ne sont и pas ты normales, приходишь и служишь нормально, et que tu viens, que бей tu sers, тревогу. tu dois soulever un alarme. Амин. Amen. Ладно, хорошо, ухожу с Окей. этой области. Je sors de cela. Также последнее я расскажу об Иисусе Христе. Je vais parler pour Jésus-Christ aussi. Евангелие от Луки, наверное, 4 главу. L'évangile de Luc, je crois le chapitre 4, Важность поста. l'importance du jeûne. Окей, да. Важность поста. Лука 4 главу. Luc, le chapitre 4. Нам нужен пост. Для чего? Чтобы ходить в силе Божьей. Nous avons besoin du jeûne pour marcher dans la puissance du Seigneur. Мы знаем эту историю все, когда Иисус 40 дней был в посте. Но я хочу обратить внимание на первый стих и на стих 14. Et nous connaissons tous cette histoire quand Jésus était sur la montagne. Je vais prendre votre attention concernant le premier verset et le dernier. Первый стих написано: Иисус, исполненный Духа Святого, возвратился от Иордана и поведен был Духом в пустыне. Il est écrit, Jésus rempli du Saint-Esprit revint du Jourdain et il fut conduit par l'Esprit dans le désert. Иисус, исполненный Духа Святого. Jésus rempli du Saint-Esprit. Теперь прочтем с вами стих 14. Maintenant, on va lire le verset 14 avec vous. И возвратился Иисус в силе. Jésus revêtu de la puissance. Есть разница. Il y a une différence. Когда он вошел, он был исполнен Духа Святого, как и мы все дети Божьи, мы исполнены Духом Святым. Аминь. Et quand il est parti dans le désert, il était rempli de l'Esprit Saint comme nous, les enfants de Dieu, nous sommes remplis Но de когда l'Esprit он Saint. вернулся оттуда, Et quand il est revenu du désert, он вернулся в силе. il est revenu revêtu de la puissance. Знаете, во время поста, Vous savez, au moment du jeûne, когда ты постишься перед Богом, quand tu jeûnes devant le Seigneur, знаете, духовно ты усиливаешься, ты укрепляешься. spirituellement, tu te confirmes, tu renforces une force spirituelle. И ты выходишь исполнен. Если ты правильно к этому вопросу подошел, ты никогда не выйдешь из поста в поражение. Et tu ressors de ton jeûne, si tu as vraiment jeûné par rapport à un jeûne qui est agréable au Seigneur, tu ne ressors jamais comme cela. Ты видишь Tu ressors, укрепленным, окрыленным. tu ressors revêtu de la puissance. Есть сила Божья, Il y a la puissance de Dieu которая высвобождается qui se libère через пост. au travers du jeûne. Мы хотим силу Божью. Nous voulons la puissance de Dieu. Один из путей, Un des chemins, des voies. как его иметь, эту силу Comment иметь? l'avoir, cette puissance? Через пост. C'est au travers du jeûne. Иисус Et Jésus, вошел, он был исполненный. et quand Jésus est revenu, il était revêtu. Но когда он вернулся оттуда, Et quand il est revenu du désert,
au niveau de la sila Bože, dynamo, Il sila était Bože. revêtu de la puissance de Dieu, le dynamo. Amen. Amen. Nam нужна sila Bože. Nous avons besoin de la puissance de Dieu. Nam нужна sila Bože в служении. Nous avons besoin de la puissance de Dieu dans Нам le нужна ministère. sila Bože в жизни. Nous avons besoin de la puissance de Dieu dans Нам la нужна vie. sila Bože в наших домах. Nous avons besoin de la puissance de Dieu Чтобы dans nos maisons. запрещать нечистым вещам, бесам, демонам атаковать, мешать нам жить. Pour interdire aux démons de nous empêcher de vivre. Нам нужна сила. Nous avons besoin de la puissance. Пасти есть. Пост это один из путей, один из каналов, как эта сила Божья высвобождается в твоей жизни. Et le jeûne est une des voies, un des canaux par lequel la puissance de Dieu se libère dans ta vie. Amen. Amen. Давайте встанем все Mettons-nous вместе. ensemble. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Мы много сегодня услышали о посте. Nous Разные avons ситуации, beaucoup разные entendu вещи. différentes situations, certaines choses par rapport au jeûne. Пост это не страшно. Le jeûne n'est pas quelque chose qui n'est pas trop bon là. Это не смертельно. C'est pas quelque chose qui peut t'apporter, qui peut t'amener à la mort. Нет. Я тебе говорю, там 40 дней поститься. Возьми один день. Je ne te dis pas de jeûner pendant 40 jours. Prends une journée, Возьми 2 дня. prends 2 jours. Начни это экспериментировать. Commence à expérimenter la puissance du Ты jeûne. увидишь силу поста. Et tu verras la puissance du jeûne. Ты увидишь ту силу, ту мощь, которая заключена в этом. Tu verras cette puissance qui est renfermée dans le jeûne. Иисус для нас является примером во всем. Jésus est pour nous un exemple dans tout. Иисус постился. Jésus jeûnait. У него был Дух Святой, он был исполненный. Il avait l'Esprit Saint, il était rempli. Но когда он вышел оттуда, Mais quand послушайте, il est sorti du он désert, вышел оттуда. qu'il est sorti Есть du désert, сила. il y avait la puissance. Если ты очень внимателен, Et si tu es très attentif, когда ты берешь пост иногда, parfois quand tu jeûnes, да, голодный, bah все, oui, tu n'as pas все. mangé, tu as faim. Но определенные вещи ты не так смотришь, Certaines как choses, до tu ne поста. regardes pas comme tu regardais avant de rentrer dans le jeûne. Потому что твои мысли, они сейчас больше о духовном думают. Parce que tes pensées sont maintenant beaucoup plus spirituelles. Начни упражняться в посты. Commence à t'exercer en prenant le jeûne. Начни молиться эффективно. Commence à jeûner de façon effective. Библия говорит нам, что очень много может усиленная молитва праведная. La Bible déclare que la prière peut amener beaucoup de choses. Усиленная не означает громкое, нет. Quand on dit qu'il faut prier de façon effective, ça ne veut pas dire qu'il faut de façon à haute volume. Усиленно означает то, что ты не сдаешь, то есть что продолжительное, напирающее. Renforcer les prières, ça veut dire que tu ne te laisses pas, tu continues à prier jusqu'à voir le résultat. Молись, еще раз молись. Prie et encore prie. Добавь пост к твоим молитвам. Ajoute le jeûne dans tes prières. Амен. Amen. Амен. Amen. И ты увидишь Бога. Et tu verras le Seigneur. Ты увидишь славу Tu Божью. verras la gloire de И когда Dieu. церковь берет пост, Et quand l'église jeûne, есть возможность у себя, тоже возьми пост, quand il y a la подключись. possibilité, toi aussi, rentre, contacte dans Приходи le jeûne. вместе Viens молимся. ensemble, nous allons prier. Люди собирались в одно место и молились. Les gens se rencontrent ensemble et puis ils prient. Какая-то у тебя есть нужда. Si tu as un besoin, И ты не хочешь об этом, как-то люди знали, ну возьми какой-то человек, который ты доверяешь. Ну попроси, может ты меня поддержать в посте? tu ne veux pas que les gens soient au courant de ta situation. Prends une personne que tu as confiance. Давай Dis-lui de te помолимся supporter. вместе. Dis, on va prier ensemble. И если к тебе подошел человек, доверит тебе какую-то тайну, потом ты не имеешь права, это будет большой грех на твою душу, если потом возьмешь там, будешь людям всем рассказывать. Si quelqu'un vient te voir et qui t'ouvre son cœur, qui donne un secret et que tu rencontres à tout le monde, ça sera un problème pour toi. Ну возьми это время, Prends постись. ce temps. Jeûne. Ищи Бога, И приблизься recherche к le Seigneur. Нему, укрепляйся Духом Его. Sois renforcé dans ton esprit. Нам нужно укрепляться Духом. Nous avons besoin d'être renforcés dans Дьявол notre не esprit. шутит. Le diable ne blague pas. Он ходит, как рыкающий лев, ища кого поглотит. Il marche comme un lion rugissant qui cherche. Он не qui сможет тебя dévorer. поглотить, он поглотит твоего ребенка. S'il ne peut pas te dévorer, il va dévorer ton enfant. Как Египет, фараон. Comme en Égypte, ce que disait Pharaon. Родители, вам нужно пойти к Богу поклоняться. Les parents, Идите, vous avez оставьте besoin. мне детей. Allez-y, laissez-moi vos enfants. Вот то, что он предлагает Voilà нам, ce тебе и qu'il te мне. propose, toi et moi. Ты должен стать во весь рост в Tu свой dois дом. te mettre debout dans ta maison. Молись, постись, Prie, jeûne. кричи к Богу. Crie au... Я и дом мой, мы будем служить тебе, Господи. Moi et ma maison, nous allons te servir, Кричи к Seigneur. Богу, не дай Crie. дьяволу, Ne donne pas la possibilité au diable. не дай ему место. Ne lui donne pas la place. Не дай ему место. Ne lui donne pas la place. Стой в молитве. Mets-toi debout dans la Молитва prière. нужна Prie, тебе. tu as besoin de la Молитва prière. нужна мне. Tu as besoin de la Молитва prière. нужна церкви. L'église a besoin de la prière.
Иисус сказал, Jésus a déclaré, это же дом Божий, мы говорим, да? c'est la Правильно? maison de Dieu. Oui, Правильно? oui, c'est la vérité. Иисус говорит, дом мой, Jésus dit, ma maison домом sera appelée молитвы. la maison de prière. Аминь. Amen. Не домом процветания, C'est pas la maison du succès, не домом богатства, mais c'est pas la maison de richesse. не домом, я не знаю что. Je sais pas quelle maison. Иисус сказал, дом мой назовется или наречется домом молитвы. Jésus a dit, ma maison sera appelée la maison de prière. И твой дом также. Et ta maison Где ты également. живешь? Et là où tu Это vis, также дом Божий. et c'est aussi la maison de Dieu. И твой дом Et ta maison наречется домом sera молитвы. appelée la maison de prière. Значит, в твоем доме должны быть Ça молитвы. veut dire que dans ta maison, il doit y avoir la prière. В моем доме должны быть молитвы. Dans ma maison, il doit y avoir la prière. Не только в церкви здесь. Pas juste ici à l'église. Здесь дьявол нас, дьявол, знаете, он даже нас автобусом провожает. На машине, он за нами едет, Vous ждет savez, на le улице. diable, parfois, il nous accompagne même quand nous sommes dans la voiture. Образно Il говоря. attend de l'autre côté de l'extérieur de Он l'église. ждет. Et il attend. Собрание закончится, Juste quand tu finis la réunion, выйдете, quand tu sors, там я начну свою работу. et là-bas, il va commencer son travail. Здесь мы все сильны. Ici, nous sommes tous forts. Мы кричим, Иисус Nous Господь. crions ici que Jésus est Мы Seigneur. победим. Nous sommes des victorieux. Победа там. La victoire, c'est là-bas. Нам нужно одерживать. Que là-bas, nous devons avoir cette victoire. Аминь. Amen. Победа там. La victoire, c'est Если là-bas. ты не молишься, Mais si tu ne pries pas, если я не si молюсь, je ne prie pas, наше христианство будет неэффективно. И через время Notre я christianisme- разочаруюсь. avec le temps, je serai désolé. И ты разочаруешься. Et toi également. Это уже проверено. Et c'est déjà vérifié. Ты должен иметь молитвенную Tu жизнь. dois avoir la vie de prière. Аминь. Amen. Я должен иметь молитвенную Je жизнь. dois Аминь. avoir la vie de prière. Amen. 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 Аминь. Amen. Аллилуйя, Господь, мы благодарим Alléluia, Тебя Seigneur, за nous te Твое Слово. remercions pour ta parole. Спасибо Тебе, Господь, что Ты здесь среди нас. Merci, Seigneur, parce que tu es parmi nous. Мы прославляем Тебя. Nous t'élevons, Seigneur. Мы прославляем имя Твое Святое. Nous élevons ton nom, Saint-Esprit. Благий Бог, Tu es bon. Ты прекрасен и Tu es чудесен. merveilleux, Seigneur. Благий Бог, Ты Tu прекрасен. es bon, Seigneur. Tu Да es merveilleux. святится имя Твое. Et que ton nom soit saint. Да святится имя Твое, Que Господь. ton nom soit Я saint. молюсь. Je prie. Как Ты говорил о своем доме. Comme tu as dit par Ты rapport à ta сказал, maison. Tu as dit дом мой, que ma maison, домом молитвы ça наречется. sera la maison appelée la maison de Но вы prière. превратили его в вертепом Mais разбойников. vous l'avez mis pour les bandits. Дом мой, Ma maison, это дом молитвы. c'est la maison de Это не prière. дом торговли. C'est pas la maison du commerce. Это не дом, где все вопросы решаются. Это прежде всего первое назначение моего дома. Это чтобы там возносились молитвы, чтобы мужи поднимали руки без гнева, без сомнения. Они ходатайствовали. Они также были там с ним, поддерживали, чтобы молитвы возносились здесь. Et que dans ma maison, qu'il y ait la prière, c'est pas là où vous résolvez vos problèmes. C'est là où les maris, les femmes doivent élever les mains pour prier. Que ma maison soit appelée la maison de prière. Дом мой, Ma maison, дом молитвы наречется. ça sera appelé ma maison de prière. Спасибо тебе, Господь. Merci, Seigneur. Ты будешь поднимать молитву в церкви. Tu vas soulever et élever la prière dans Ты будешь l'église. поднимать дух молитвы в Tu церкви. vas élever l'esprit de prière Дух dans la молитвы в maison. жизнь каждого из нас. L'esprit de prière dans la vie de chacun d'entre Дух nous. молитвы в каждом из нас. L'esprit de prière dans chacun d'entre nous. Чтобы мы научились поститься. Que nous apprenons à prendre à Мы jeûner. понимали важность поста. Que nous comprenons l'importance du jeûne. Важность поста. L'importance du jeûne. Важность поста. L'importance du И jeûne. мы могли получить, Et Господь. que nous pouvons recevoir. Ибо Иисус, Ты сказал, Et Jésus, tu as déclaré что с постом qu'au travers du jeûne, есть награда. il y a la récompense. С постом связана награда. Le jeûne est rattaché à la И récompense. мы хотим получить Et награду, nous voulons Господь. recevoir Мы la хотим récompense, получить Seigneur. награду. Nous voulons recevoir la И как récompense. апостол Павел говорит, Comme l'apôtre чтобы déclarait, получить полную награду. pour recevoir toute la récompense. Не частичную Pas награду. une partie de la Мы хотим récompense. получить полную Nous награду. voulons recevoir toute la Господи Боже, récompense. спасибо Тебе, Seigneur, merci. что есть награда. Qu'il y a la récompense. Есть награда Il y a la у récompense. постящихся. Il y a celui qui Есть jeûne. награда Il y a la у récompense. À постящихся. celui qui jeûne. Есть награда Il y a la у récompense. молящихся. À celui qui prie. Есть Il y a la награда у récompense. молящихся. À celui qui prie. Есть награда. Il y a la récompense. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Мы превозносим Твое Oh, имя. nous élevons ton nom. О, мы благодарим Oh, Тебя. nous te bénissons. Мы благословляем друг друга. Nous bénissons
chacun d'entre nous. Мы благословляем друг друга, Господи Nous nous Боже. bénissons chacun d'entre Спасибо nous. Тебе. Merci Seigneur. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Пожалуйста, святые Божьи люди, у нас тут есть хлеб и виноградный сок. Мы будем принимать участие в вечере Господней, Nous allons чтобы participer. закрепить это слово в нас. Nous allons participer à la table du Seigneur pour renforcer И cette также, parole. чтобы закрепить единство внутри церкви. Et c'est pour renforcer également l'unité au sein de l'Église. Потому что когда церковь молится, Parce que quand l'Église prie, это подобно, et c'est когда апостол Павел на этом острове, comme l'apôtre Paul dans cette île, он взял, как называется эти, дрова, ну, il a pris там были, дрова, он взял, ses bois и там была змея внутри. et il y avait un serpent à l'intérieur. И он поднес возле огня, Et il a apporté vers là où il y avait le feu. и там Et- выскочила змея. Le serpent sortit de ce bois. Иногда змея может прятаться в твоем доме где-то. Parfois, le serpent peut être se cacher dans ta maison. Змея может прятаться в церкви, нет разницы. Il peut se cacher parfois dans И l'église. церковь, когда молится, Et quand l'église когда prie, церковь начинает молиться quand усиленно, l'église commence à prier, Библия говорит, что не устоит нечестивого в собрании верных. et la Bible déclare que quelque chose qui ne va pas rester. Когда церковь молится, Quand l'église prie, бесы, демоны проявляются. les démons, les mauvais esprits commencent à Церковь se должна révéler. молиться эффективно. L'église a besoin de Церковь должна стоять эффективно. L'église doit prier de façon Дома у effective. тебя приходи, молись эффективно. Dans ta maison, tu viens, tu Все dois prier effectivement. нечистое Tout ce должен qui n'est уйти из pas твоего bon, дома. en sortie de ta maison. Все нечистое должен уйти из твоего ce qui n'est дома. pas bon doit sortir de ta Молись, maison. Prie. преврати свой дом Et храмом, ta домом maison молитвы. devient comme une maison de prière. Есть время для кино, Il y a le temps de voir le film. есть время для Фейсбука, Il y a le temps de Facebook. есть время для всего. Il y a le temps de tweeter chaque Только jour. нет времени для молитвы. Il n'y a Почему? pas le temps de prier. Pourquoi? Почему? Есть время, мы Pourquoi? находим для всего, Tu as le для temps сериалов. de voir les Мы céréales. знаем, как актеры, как их зовут. Nous connaissons comment s'appelle Кто les женился acteurs. сколько раз с кем. Il s'est marié avec qui combien de fois? А молитва где? Où est la prière? Где молитва? Où est la prière? Где Où молитва? est la prière? Как феминяне, которые должны подниматься. C'est comme quelqu'un qui monte vers le Эти Seigneur. феминяне, которые поднимаются, Qui monte vers le которые Seigneur. наполняют чашу на небо. Et qui remplissent Где au эти ciel. молитвы? Où sont ces prières? Где они, эти молитвы? Où sont ces prières? Святые Божьи люди. Les saints de Dieu. Где эти молитвы? Où sont ces Где prières? они? Où sont ces prières? Где Où sont ces где prières? они? Où sont ces prières? Иисус сказал, Jésus a déclaré, дом мой, ma maison дом мой молитва наречется. sera appelée la maison de prière. Не думай, что эту таблицу, которая стоит, я и дома буду служить Богу, это дьявол изгоняет. Да нет. Ne pense pas que le tablier qui est dans ta maison là où il est écrit que moi je vais servir ma maison va faire fuir le diable. Non. Изгоняет беса. Pour faire fuir le Твои diable, молитвы. c'est tes prières. Твоя духовная жизнь молитвы. C'est Именно ta они vie изгоняют. spirituelle qui va faire fuir le diable. Картинки никого не изгоняют. Les tableaux ne vont pas faire fuir quelqu'un. Духовная жизнь, молитвенная C'est жизнь. la vie spirituelle, la vie de prière. Чтобы дети видели, Que как tes ты enfants молишься. puissent voir comment toi tu pries. Как Иисус говорит, Comme Jésus я avait dit. вижу Отца Творящего, поэтому я тоже творю. J'ai Дети vu le должны Père видеть qui Отца Творящего Les молитвы. enfants doivent voir le Père qui crée dans la prière. Дети должны видеть маму, которая молится, чтобы они тоже потом молились. Les enfants doivent voir la maman qui prie pour qu'ils prient à leur tour. Иисус сказал, я вижу Отца Творящего, поэтому и я Jésus творю. dit que j'ai vu le Père qui crée. Et voilà Где эти дети, кого Où они sont видят? ces enfants? Ils regardent qui? И когда они видят, что мы творим, когда они Quand видят. ils voient qu'est-ce que nous faisons. Вот о чем речь идет. Voilà de quoi on parle. Вот о чем речь идет, Voilà de святые. quoi on parle. Мы не должны играться в христианство. Nous ne devons pas jouer avec le christianisme. Мы должны стараться, Nous devons tout чтобы faire. это поколение, чтобы мы с вами, мы понесли огонь Божий. Et que cette génération que nous apportons avec vous le feu Мы de Dieu, понесли огонь Божий с собой. que nous amenons avec nous le feu И de наши Dieu. дети, они также понесли после нас. Que les enfants, nos enfants puissent également apporter ce feu après nous. Мы должны гореть для Него. Nous devons avoir le feu pour eux. Ты знаешь всех актеров мира, Tu connais tous les а acteurs dans le героев monde, Библии ты даже не знаешь. mais les héros de la Bible, tu ne les connais pas. Кто когда родился, с кем женился, с кем переспал, с кем развелся. Tu sais tous les acteurs qui, quand est-ce qu'il est rendu avec qui s'est marié, avec qui s'est divorcé. А Давида ты что-нибудь знаешь? Est-ce que tu connais quelque chose au roi David? А там вот что знаешь? Est-ce Нет. que tu connais par rapport à celui-là? Зато я знаю, что у того была свадьба там, Mais в je sais que Лос-Анджелесе, celui-là потом était туда marié à уехали. Los Angeles, après ils sont partis. Я не против этих знаний, Je тоже ne нужны suis pas где-то. contre que tu connais qui se sont mariés là-bas. Тоже нужны, да. Et c'est une bonne chose, ils ont besoin aussi. Послушайте, Écoute, только вчера seulement hier, мне сообщили, on m'a informé, что друг, с которым мы учились вместе, un ami qu'on a étudié ensemble, он был в Одессе, il était à Odessa, знали его хорошо. je le connaissais très bien.
2 года, как они с женой тоже русскоязычной уехали во Францию. Ça fait déjà 2 ans, lui et sa femme, qui est une femme russe, qui sont partis en France. Жена у него африканка. Sa femme, elle est africaine. 3 детей. Ils ont 3 enfants. Вчера умер. Hier, il est mort. Наш возраст. Et c'est à peu près notre âge. Я пришел домой, сел. Je suis venu à la maison, Я je me просто suis думал, assis. Господи, Je me suis dit, Seigneur. если все это правда, Et которую мы tout ça говорим, là, ce que nous disons ici, c'est la vérité. хорошо, что он был христианином. Et c'est une bonne chose Он que lui, разум il était свыше. chrétien. Он служил Богу. Et il servait, c'était un serviteur. Это просто все нам говорит, что смерть, C'est juste pour nous dire que la mort, наша жизнь, знаете, notre vie, мы не знаем никогда. nous ne savons jamais. Мы никто никогда не знает. Personne ne sait jamais. Но мы должны всегда быть готовыми. Nous devons être toujours prêts. Мы всегда должны быть готовыми. Nous devons с être Богом. toujours prêts. Кроме этого, для меня урок À part большой. cela, une leçon que j'ai reçue, Знаете, vous savez, я не хочу, когда я умру. je ne sais pas quand je vais mourir, Но я не хочу, je ne veux pas quand чтобы ты пришел que tu viennes у гроба моего, когда я буду там лежать, à ma tombe quand je serai là. каким был хорошим пастором. Vous dites, oh, quel bon pasteur il était. Говори меня при Non, жизни. dis pendant que je suis en vie. Каким был хорошим человеком. Ne me dis pas qu'il était une bonne personne. Говори мне это при жизни. Tu dois me le dire pendant que je suis encore en vie. Потому что это ободрит меня. Parce que celui-là, ça va m'encourager. Когда я там лежу, Quand je suis déjà là-bas mort, никому это не помогает твои слова. ça ne или va мои pas слова. aider quelqu'un tes paroles. Лучше я тебе скажу при жизни. C'est mieux que je te le Ты dise хорошо pendant que tu es en выглядишь. vie. Я- Que tu Ты мне es нравится, моя сестра. et que tu m'intéresses, ma soeur. Давайте, знаешь, в нашей культуре это нету. Учись этому говорить. Je sais que c'est pas Когда de человек notre лежит tu dois там, apprendre. Mais quand la personne est déjà дифферам là-bas, это зачем это петь? Кому? et même si tu chantes, pourquoi on va chanter pour qui? Оно никому не будет нужно. On n'en aura plus besoin. Никому не будет нужно. Personne n'aura plus besoin de ça. Давайте будем дарить друг другом. Voilà, on va chérifier chacun d'entre nous. Аминь. Amen. Когда мы видим друг друга, на самом деле, надо ценить, потому что мы не знаем, когда мы еще увидим последний раз. Quand nous nous voyons, nous devons vraiment avoir... Не, никто не собирается никуда умереть, все. Я Personne просто говорю. ne s'apprête à Он mourir тоже не ici. собирался. Je dis seulement, lui aussi, il ne savait pas. Ну, это жизнь. Mais c'est la vie. Давайте будем дарить друг друга. Et voilà que nous allons chérifier chacun d'entre nous. Будем дарить тем, что мы имеем с Богом. Et nous devrons chérifier ce que nous avons avec le Будем Seigneur. ценить тем, что мы имеем с Богом. Et nous avons apporté le plus de ce que nous avons avec Dieu. Это важно. C'est très important. Это важно. C'est très Мы important. призваны Nous sommes appelés быть в одном pour être теле. ensemble dans un seul corps. Тело Христово. Le corps du Christ. Где мы заботимся друг о друге. Où nous occupons des uns et des autres. Где от тех, которые кажутся слабейшими, должны быть более попечения. Voilà. Ceux que nous pensons qu'ils sont faibles, ils ont besoin plus de l'aide. Мы должны друг друга поддерживать, Nous помогать. devons nous soutenir les uns les autres. Молиться друг. Ты видишь, у кого-то какая-то проблема, возможно. prier. Не нужно говорить ему, возьми, молись за этого человека. Prie pour cette personne. Я вижу, что у моего брата какая-то проблема, я буду молиться, Je я vois буду его mon frère a un поддерживать. problème. Je vais prier pour le soutenir. Давайте мы будем этими людьми. Voilà, nous allons être ce genre de personnes. Кого-то нету. S'il y a quelqu'un qui n'est pas là, Пастор надо позвонить. tu penses que c'est le pasteur qui doit appeler. Извини, ты Non. иди домой, позвони, Excuse-moi, узнай. tu vas à la Это же maison, твоя сестра. appelle. Это же не Demande à только ta моя sœur. сестра, это же C'est не pas только мой juste брат, ma это sœur. твоя сестра и твой брат также. C'est ton frère et ta soeur également. Позвони. Appelle. Я тебя не видел на собрании. Je t'ai Что pas vu à случилось? l'église. Qu'est-ce qui s'est passé? Ты здоров? Ça va bien? Slava Bogu, Comment sur son santé? Gloire à Dieu, Jésus sur son trône. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Это единство. Et c'est ça l'unité. Забота друг о друге. Quand on s'occupe chacun des autres. Мы по натуре, мы хотим, чтобы о нас заботились. La nature humaine veut qu'on s'occupe de nous. Мы хотим, чтобы о нас подумали. Nous voulons qu'on pense de nous. И мы даже иногда провоцируем. Parfois, nous provoquons même. Я не пойду на собрание, мне даже человек сказал, я не пошел раз, два, три, и мне только один человек позвонили в церковь. Je ne suis pas parti à l'église 1, 2, 3, seulement une seule personne de l'église m'a appelé. Я сказал, а ты не мог позвонить? Ты тоже говоришь, я не приду? Et toi qui penses que je ne vais pas venir, tu ne peux pas appeler? Почему? Pourquoi? Так. Pourquoi ça se passe de la sorte? Я хотел посмотреть, Je voulais я regarder. нужен в церкви или нет. Est-ce que l'église, ils ont besoin de moi ou non? Да, ты нужен в церкви, да. Oui, on a besoin de toi à l'église. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня во все. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.